Мы будем здесь. Рыбалка! О, нифига себе, Димыч, есть! А вот форель, смотри. Вот, видел? Ничего себе, видел. Вот такой аромат идет. Вот под той корягой. Первая, блин. Исключительно для тебя. Ох ты, моя, какая она румяная. Ребят, вон она, с блесной, вон моя. Чувствуешь вес? Да. Попробуем еще половить хариуса. А кто нам запретит? Щука. Вот она, есть. Сам себе не похвалишь. Похвалишь. Сверхкоролевская. Саня, один. Да? Спасибо, учитель. Что у меня было, форель? Или вот эта щука, которую Дима сейчас выдрал? Всем салют, ребята! Привет! Посмотрите, в какое мы классное место с Костей приехали на рыбалку. Будем ловить форель. В эти выходные мы будем ловить форель. Сейчас у нас четверг. Пробудем мы здесь до какого тебя отпустили, Костяныч? Я сам себя отпустил. До воскресенья. До воскресенья. До воскресенья, короче, мы будем здесь. Это одно из немногих мест, где Костян может пробовать поймать форель, потому что здесь есть удобные подходы к реке. Давайте мы вам покажем наш лагерь и покажем речку, на которой мы проведем эти замечательные выходные. Надо сразу заходить. Потому что комариуса, А света тут есть. свет. Так, здесь у нас кушетки, лежаки, матрасами. нары. С матрасами. Знаешь, какие матрасы? Мы в прошлый раз... С бельем, Александр. Да, мы в прошлый раз на этих матрасах с Димычем спали так. Ты ложишься, и Димыч начинает сразу храпеть. Ну, высыпаешься капитально. Смотри, какая здесь тумбочка у нас прикроватная, Костян. Тут, Костяныч, еще есть... смотри, чего. И там у нас еще есть пространство. Тоже спальная? Да. Ни хрена Там себе. человек- Так домик до 6. Там человек 5 может лечь. Да, только воздуха всем не хватит, мне кажется. Хватит? Почему? Он же крыша со щепы, посмотри. Он Щепой- щелявый. щепиной. Там он полынькой проложено какой-то, или может быть каким-то... Я думаю, мох. Мох? Да. Нет, не... И смотри, оконца в лес. Да. Красота. Влез и вылез. Что мне здесь Какие нравится? прекрасные Вешалочки. вешалочки. Ага. Оригинальные. Вот они. Они музыкальные. Да, это мох. Теперь я вижу, что это мох. Просто он такой особенный, местный. Тут есть, смотри, антикомаринная штучка. О, шикарно. И вот розеточки, пожалуйста. Ну, здорово. И отопитель даже есть. В холодное время И можно даже свечечки нам подогреться. оставили. И немножко туалетной бумаги. Как раз на мою задницу. И творчество, Костян, смотри. Масло. Живопись. Живопись. Вырубаю свет на чердаке, пошли смотреть лагерь. Да. Есть. Воздух, Костян, воздух. Вот это наша кухня. На ближайшие 3 ночи и 3 утра. Заходим в дверь, как в салон. Деревянные полы. Чурбаки. Ты-ды-дын, ты-ды-ды-дын. Эй, бармен, налей мне виски на 2 шиллинга. Ну вот, Костяныч, свет здесь есть, смотри. Это тут civilization, Саня, смотри, скатерка с цветочками. Причем такая деревенская скатерка. Лен, Да. Костяныч. Офигеть. А цветочки, это знаешь, что у нас? Это яблоня. Яблоня. Сейчас понюхаем. Не, это слива, по-моему. Ой, А как может, пахнет. вишня? Может, и вишня.
Ну иди смотри свое хозяйство, что тут у тебя есть. Смотри, Хозяйство. чайник электрический, Прекрасно. стол О. дубовый. Посмотри, какое столище. Охренеть какой стол. Иди, здесь вот стулья. Барные стулья. Прекрасные. Вот бы мне домой такие. Здесь посуда есть. Воды здесь жалко нету. Краника. Вот был бы краник с водой, вообще цивилизация. Я же купил у нас канистру с краником. У нас будет краник с водой. Да? О, смотри, какие котлы. Здоровенная. Ну, то можно солянку человек на 30, наверное, сделать. Ну, по меньшей мере. То и на 50. А это вот наш размерчик. Смотри, Костян, тут радио есть. Радио, да, я уже пробовал покрутить, ручки не крутятся. Тостер, Александр. Тостик не хотите с утра? Нет. Это форель. Форель? Да. А, да, это форель. Ну, это щуки. Это я не знаю кто. Блин. Голавль большой, что ли? Кто знает, напишите. Да форель та же самая, нет? Тоже, может, голавль. А это крокодилы. Да. Маленькие. Утюгового типа, видишь, они Утюгового, рядом с да. утюгами. Приборчики. О, здесь рюмочки, кружечки для чая. Бокалов для вина нет. Вот, все, уезжаем. Бокалов для вина нет. Я остаюсь. Зацени, какие весы. Работают, смотри. Да, да. Смотри, как они сделаны, Костян. Там вот прямо уточки вот такие. Да. Тык-тык, целуются. И работают, смотри, какие, ну, плавненькие. Ну, Вот отрегулировать надо, потому что Ну, они да. должны стоять в равновесии, но это ж Откалибровать. откалибровать. будем так Не, ну говорить. это шикарно. 15 килограмм можно вешать. Такая Ява Мока. Кофе. Ну, стулья это просто, ну, Слушай, зависть. Костян, так он с тебя размером. Зависть. С размером, но не весом. Весит он гораздо больше. Да. Но это же дуб. Слушай, ну этот стол ты можешь кулаком бить со всей силы. А как я? Тук-тук-тук-тук-тук-тук, колбаску. Тук-тук-тук-тук-тук, сырок. Посмотри, какая крыша, Костя. Да. Щепа покрылась мхом за года. Это очень старое строение. И, кстати, есть второй выход О! отсюда, видишь, боковой. Ну да, тот центральный, когда трезвым заходишь. Ну. А здесь уже вываливаешься пьяным. Ну да. На чурбаки сразу. Да. Кость, смотри, нам водичку несут. И собачку ведут. Здрасте. О, спасибо вам огромное. Класс. Как зовут друга? Мгм. Ух ты, какая печка! Это зачем такая печка, Саня? А это, наверное, сушить какие-то... Нет, это коптилка, Кость. А, это коптилка? Да, вот здесь горит, дальше дым идет. Смотри. Да, и вот шкаф коптильный. Иди понюхай, как там пахнет. О, рыбкой пахнет, да, копченой такой. Да, так посмотри. Слушай, ну я здесь вообще... Посмотри, от тут запаха. даже сразу весы есть, чтобы ты мог контролировать усыхание продукта. Я тут вообще от запахов с ума схожу. Там, значит, лесные запахи. На поле вышли там цветы. Дальше рыбой пахнет. Там вообще тут голова кругом идет. Давно хочу на речку попасть. Давай, пошли. А, так вот она. Ну да. Ё-моё, так она, блин. Она у нас у домика, Кость. Будь осторожен. Обалдеть, какая красота. Божечки мои, Саня. Ты посмотри, какая вода прозрачная, Костя. Какие камушки. Ой. Ну смотри, здесь ты можешь спокойно ходить и кидать, Костя. Да. Здесь тебе Класс. комфортно. Класс. Вообще. Слушай, какой кайф, какая тут красивая речка. И песочек, и камушки. А тут и... Вон, рыбу только что видел. Да, вот такую. Нифига себе. Наконец-то я тебя привез на форельную речку, на которой ты можешь передвигаться. Или перекатываться. Здесь же перекаты. Перекат, да? Посмотри, какая прозрачность, да? Очень проголодался.
Так чуть-чуть. Я Перед тоже, шашлыком. проголодался, Костян. Запусти. Пока мы до сюда ехали. Интересно, что про такого модификации такой не встречал. И теперь убери руку. Он сам открывает, типа. Видишь? Интересно. Добрый вечер. Оно желтенькое. Это не оранжевое пресловутое? Похоже, но нет. Оранжевое немножко другое. Оно с привкусом такого перезревшего винограда. То есть он чуть-чуть портвейном таким каким-то. Отдает. Да, вот понюхай, портвейном пахнет. Да. Есть? Да, стопудовый портвейн. Да. А на самом деле это сухое вино. Офигеть. Сицилия. Детка. Я его покупаю, потому что часто добавляю в блюдо. Но чаще употребляю так. На сухую? Как говорил незабвенный дед из видео «Широкую на широкую», я сухое на сухую. Прекрасное завершение длинного дня. Ну, дорога, конечно, была большая. 2 страны проехали. А какой будет день завтра, Костян? Какой завтра будет? У нас завтра путешествие по 2 рекам. По трем рекам путешествия. А что мы завтра будем кушать вкусненькое на обед? На обед сейчас, утром поедем на 2 речки, потом приезжаем, вкусно обедаем и потом погуляем здесь у лагеря по речке, да? А в субботу я пока даже не знаю, чего, Костяныч. Завтра поговорим с ребятами, которые на холостовики приедут. Что они расскажут? Послушаем советы. Короче, будем собирать информацию по ходу. Как обычно, сети ставить. И Димыч завтра приедет. Замаринованный в луке. Лук я убрал, чтобы не вести его. 12 часов простоял. Давай, наверное, сегодня колбаску. По пивку, по винцу. Да, И пойдем спать. да. Это правильное решение. Да. Вот, потому что ранний подъем завтра у нас, правильно? А шашлык мы завтра вечером у костра пожарим, Да. а в обед приготовим вот это вкусное, что ты там хотел, что-то там. А я хотел приготовить тосканское рагу с фасолью. Рагу тосканское? Тосканское? Не тасманское? Нет. Пьем пиво, расслабляемся, посидим чуть-чуть у Да. костерка и погнали спать. Да. Ой, Костян, это же мы сейчас умрем Да, тут еда. от вкуса. Да? Ваше здоровье? А тут еще и пивная Да. есть. Ничего себе. Ну, То есть она и вино открывает, и пиво. да. И водку. Класс. Тук-тук-тук-тук-тук-тук. Ну, Костянчик, двигай под нос, как говорят у нас на родине. Двигай под нос. В Марселе. Представь, что здесь устрицы, здесь свежие Нет. креветки. Я так не хочу, я хочу представить так, как есть. Сало, Ага. С горчичкой. хлебушек. Мгм. И смотри, вот так вот. Огурчик. М. Ну, будем здоровы. Давай. Какая река, Костя, да? Река шикарная. Я здесь бы жить, я так завидую Хозяину местным хутора. да, хутора. Он просто он счастлив, наверняка. Согласен. Но ему надо много работать. Очень много. Я так посмотрел, сколько тут сделано уже. И сколько тут еще. Ну, здесь каждый день нужно впахивать. Ну, а он, как я понимаю, у него никаких нанятых. Болеешь ты, не болеешь. Да, ага. Надо А на всех таком- накормить. А ты представь, ну, вот чисто просто тупо покосить траву на этой территории. Ужас. Сань, я у себя стригу 6 соток, и я уже бегу за холодным пивом, потому что я устал. Ну ты видел, как он выглядит? Ну,
Красава. Угу. Короче, Супер слим. Сало, кстати, хорошее, рекомендую. я попробовал, да, отлично. У меня даже кнопка на камере жирная стала. Балдеж. Балдеж. И тепло-то как, А да? погода? Май. В прошлый раз, вот в этом видосе, Угу. было 16 июня. И температура была типа плюс 8. Мы с Димычем в куртках сидели у костра. А сейчас смотри, какой рай. Ну, в прошлом году июнь был вообще страшный. У меня померзли все черешни, все яблоки, все померзло. Не было урожая вообще. Ну, ты же помнишь, мы на реке тогда были, когда у нас... Когда у меня блесна к лодке примерзла ночью. да. Это был Да. май. Это май был? Вот в этом видосе. Ага. С этим, Это с был конец товарищем. мая. А это было вот такой же май, как сейчас. Да? Мы тут с Димычем утром завтракали, такую какую-то канитель про муравьев развели. Ага. А Диман любит. Как они из маленьких морковочек, которые у нас в сухпайке были, могут построить шпальную железную дорожечку маленькую. Ну, муравьи могут. Что ты? Я очень люблю наблюдать в разных зоопарках. Есть колонии муравьев-листорезов. Боже мой. У нас семья из 3 человек не может договориться, чтобы сделать организованную работу. А они знаешь, какую работу делают? Они идут, добывают, режут эти листья, Угу. несут листья в специальную свою компостную кучу, Угу. проращивают в этой куче грибы. Угу. Эти грибы вырабатывают сахар, и они едят этот гребаный сахар. Угу. Потому что они листья не могут эти переваривать. А в листьях-то дофига углеводов. Угу. А грибы могут. Вот это вот как? Как это вот? Иди грибы вырасти. Попробуй. А ты знаешь, что новус придумали в Латвии? Нет. А, новус. Это квадратная. Я думал, что Квадратный шведская стол. игра. Нет, квадратный стол с дырками по Да. углам. Ну. И большой биткой бьешь Мгм. маленькие пешки. Мгм. Ты знаешь как? Потому что придумали, ну вот, его придумали моряки вообще. Да. Насчет Латвии черт его знает. Не знаю почему, у меня такая информация. Но его точно придумали моряки, которые любили играть в бильярд. Угу. А на корабле пойди поиграй. Ну да, он же качается. Это корабль. Угу. А в новус, пожалуйста. Там плоские эти пешечки, они не двигаются. Костян, тебе чурбан к креслу поднести? Чурбан? Ну, будешь... Да, я на него поставлю винчик. Спасибо, Саня. Блин, тяжелющий же, наверное. Не. Вот так тебе. И сразу мы тебе сделаем, знаешь что? Вот так. Чтоб если вдруг волки будут нападать, ты знаешь. Да-да-да, я-то знаю. Я ж с волками на «ты». Совсем, Костяныч, мы с тобой не дикарями стали. Смотри, ты, надо ж, до чего дошли мы с тобой, Костя. Это же мы с тобой, Костя, где-то видано, чтоб я костер горелкой разжигал, да? Угу. Просто я, знаешь, для чего купил эту горелку? У нас на газовой плитке вечно баллоны немножко не догорают. На четверть точно. Да. А это даст нам возможность дожечь их. Ну, экономично. Блин, то все-таки сколько костров мы уже пожгли Угу. за эти года. Сотни, да? И тем не менее, каждый раз, когда ты зажигаешь костер, ты испытываешь какое-то... Животное чувство, да? не Радости. животное, а такое сразу
Да, как бы чувство защищенности и спокойствия, знаешь, но как бы он дает тебе какую-то уверенность. Угу, угу. Ну, представь только себе, ты ночуешь в лесу без костра, и ты ночуешь в лесу с костром. Разница стопроцентная, да? Ну, вот так вот ты попал в лес без спичек. Руками ты огонь не добудешь. Заблудился ты. Пошел ты по речке и заблудился. Не вышел никуда. Блин, не хотелось бы. Это да, это согласен. И ты пошел по речке, но у тебя есть спички. Да. Поэтому всегда, куда бы ты ни шел, лучше, чтобы спички были в кармане. Ну, вот на природу я имеется, на дикую. Как только весной гроза откроет свои глаза и песню споет про то, как ты ждешь капризный пилот по имени Дождь. Как только за окном начнется кино про то, что ты любишь меня одного, болтун телефон скрутит свой диск и все разболтает на свой страх и риск. Что каждый час по 2 куплета и 15 потом я пишу, но до рассвета я закончу альбом. Не для славы, не для прессы, не для длинного рубля. Для тебя, моя принцесса, исключительно для тебя. Как только растяпа гром начнет под моим окном хлопушки играть, болтать ерунду и даже пугать, что я не приду. И, как всегда, зима размажет свой грим по тротуарам и площадям пустым. Струны весны дрожат на ветру, я реки спешу закончить к утру. Где каждый час по 2 куплета и 15 потом я пишу, но до рассвета я закончу альбом. Не для славы, не для прессы, не для длинного рубля. Для тебя, моя принцесса, исключительно для тебя. Не для славы, не для прессы, не для длинного рубля. Для тебя.
Саныч? Чайник-то. Электрический. Электрический. Когда на рыбалке у нас электрический чайник был. Видел? Расскажите-ка нам, Константин, что вы будете готовить сегодня на завтрак? Румяные конвертики будем готовить сегодня мы. Но много разговоров от меня не ждите в 5 утра. Ну, уже не 5. Уже 5:30. Да? Это хотите сказать, Александр? Кого 5:30, а кого просто утро. Сыр, обратите внимание. А откуда он, этот сыр у нас такой? От Сани. А откуда от Сани такой у нас сыр? Из рыбалки в Голландии. Видишь, Да? ты как ты сократил путь. Я думал, ты скажешь из Голландии, а я спросил бы, а что делал Саня в Голландии? Ага. И сыр этот называется у нас Old Amsterdam. Нет, это Бимстер. А, это Бимстер. Ладно, Амстердам мы уже сожрали. Вот такой вот аппетитный кусочек. Ну, вот и весь завтрак. То есть он сахарный, сыр Мгм. сахарный. Да, вот теперь надо сделать Как они это делают, не понимаю. как сахар добавляют. И какой будет последовательность? Этой последовательности научил меня один мансийский шаман. У меня тоже был голландский сыр. Да. И начинаем его тереть. Когда мы его потерли, берем вот так вот и смешиваем вместе с этим сыром. Давай. Все просто. Раз, два и 3. А, вот такой. Теперь берем этот конвертик и аккуратненько швом вниз кладем на нашу сковородочку. И стоим, охраняем. Чтоб ни один комар не пролетел. Быстро она, Костя. Моментально. Минута прошла всего Да. лишь. Оп. Ах ты, ё-моё, какая она румяная. Угу. Еще через минуту будет готово. Не зря грел ты чугуней. Не зря. Мгм. Да, наш брат Чугуний, он такой. Ну. Наслаждайтесь, Александр, а я буду делать вторую. Как пахнет. Понюхай.
Понюхайте. О, шикарно пахнет. Да? Угу. Костяныч, а я себе по-другому сделаю. Давай, делай. Немного мой метод будет отличаться. Я, видишь, ты на крупной терке тер, чем самым оставив здесь следы сыра. А я... Ага. А я буду тереть на мелкой. Я и на мелкой оставил следы. Если Следы ты оставил, заметил. но не натер. Да. Мне твердые сыры больше нравятся, когда на меленькой терочке. Они тогда более воздушные получаются. А? Видишь, какой он? Подушечка. Подушечка. Сеновальчик. Сеновальчик. Сыровальчик. Сыровальчик барсучий. Бьем яйца. Бульк. Здесь уклон есть, все равно течет. А видишь, сеновальчик не дает особо протечь. Да. Сюда, конечно, можно еще зеленушки добавить. Хочешь? Да. Сейчас достану. И добавим пару листиков кинзы для вкуса, и для... Цвета. Для вас, уважаемые зрители. Вот, назовем это так. Медвежья лапа. Барсучья уж тогда. Барсучья. Трехпалая. Заворачивай. Так. Ага. Как дальше? По третям. Нет, слишком близко. Это слишком много. До центра сворачивай. О. Теперь по третям. Как беляшек. О, и третью часть сворачиваешь. Да, отлично. Ну, Костян, И теперь этим... назовем его так. Мальдивская треуголка. Барсучья. Да? Давай. У меня, по-моему, протекло. Ничего страшного. Это ж всегда такой. С протеком. У меня ж, по-моему, протекло. Моя прелесть. Подожди. Еще кусочек. Яичко. Да. Сверху. Оп. Ну что, Костяныч, пробуй свою. Да? Потом я буду пробовать свою. Хорошо. Вот так вот. Ага. Ну, так у тебя там прям... Сырик. Желточек даже еще жиденькой. Ну. Яйцо. Видишь у меня? Ладно, пошел сыр, прослоечка. Хрустящая, да, корочка внутри. Голландские сыроделы знают свое дело. Да. Сырознающее дело. Сырознайцы.
Под такими крышами стоит она. Воблер не работает. В прошлый раз здесь хорошо работал воблер. Я видел пару выходов рыб, но воблер вообще не реагирует. Но вода темная. Темная и высокая. По сравнению с прошлым разом вода выше сантиметров на 15. Вот именно в этом месте, вот под той корягой, я поймал хорошенькую форель. Вот, именно на этот воблерок маленький. Ну, сейчас попробуем на вертушку. Ну. Отцепилась. Первая, блин. В траву упала, блин, бедняга. Надеюсь, не сильно пострадала. Ну, давай. Подруженция, ну полежи немножко, отойди. Положил, где нет течения, может быть, оклемается. Положу еще камень, чтобы ее несло. Пускай полежит, немножко очухается. Ну, сорвалась просто в траве, пока ее нашел. Но приятно, что хоть первая рыбина есть. Это уже позитив. Переменял уже массу приманок. Вот это сработало. Покупал в Швеции. Вот здесь взяла. Бедолага. Крупный пока нет. В прошлый раз в этом месте, пока мы до сюда дошли, у нас уже было пару крупных рыб. Вот. Может быть, кто-то нас сегодня просто уже опередил. Не знаю. Будем надеяться, что нет, что мы первые. Мы сегодня очень рано встали, чтобы сюда приехать. Ну что, подружка? О, молодец. Все, пошла красавица. Пошла. Очухалась, полежала. Ух ты, блин! Вот это да! Вот это было хорошее!
Этот куст тоже с берега не обкидаешь, надо спускаться к реке. Это прям было хорошее, ребята. Не подсек. Но уже второй раз не возьмет. Возможно, укололась. Хорошая была, блин. Если перед нами никого не было, то там дальше будут интереснее места. И, возможно, мы свой трофей достанем там. Один ударчик. То ли маленький хариус, то ли маленькая форель. Кто-то маленький. Ну, то, что рыба активная, это уже хорошо. Мутноватенькая, конечно, водичка, но я думаю, что мы своего все-таки добьемся. Ну, смотрите, какой муток под деревом. Надо туда закинуть. Но мутная, конечно, вода, блин. Капитально. Поэтому та форель под кустом и промазала. Ну что, Костян, ты первый раз на форели, да? Да. Мне нравится. Да, ребят, могли мы так рано не вставать. Вот подход к речке. Свежепримятая трава. Мы сегодня здесь не первые. Мы сегодня здесь не первые. Ну ничего, не сдаемся. Вот такая она форельная рыбалка. Кто первый, тот и с рыбой. Мы найдем свою рыбу, Костя, найдем. Может, хариуса тут попробуешь? Ах ты, блин. Представляете, ребят, вон она, с блесной. Вон моя форель вместе с блесной. Вы видели? Офигеть. Она взяла, обрезала об камень флюорокарбон и с блесной пыталась сейчас, ну, убежать. Офигеть. Не, ну вы видели, какая наглость, блин. И форель хорошая, неплохая. Украла блесну у меня. А украла она, оказывается, флюорокарбон не обрезала. Вот в чем дело. Смотрите. Какое говно. Какое фуфло. Я вот использовал такой маленький карабинчик нахлостовый. И она его отстегнула. Блин, вертушка у меня такая была одна только. Шведская. Ай-яй-яй. И форель хорошая была, и вертушка хорошая. Попробуем, ребята, вули-багер. Вот такая вот муха тонущая. Квасама, вертушка финской фирмы. Ну давай, не подведи, подружка. Да, похоже, тут она одна была.
Ух ты, блин, какая хорошая. Какая хорошая. Ай-яй-яй. Блин. Хорошая. Вот там в ветвях стояла. Ай-яй-яй. Ну, ничего страшного, что мы ее не посекли. Зато мы удостоверились в том, что этот цвет и форма вертушки тоже работает. Это хорошо. Блин, красивая была. Красивая. Здесь есть крупные экземпляры, ребята, на этом ручье. Потому что вы скоро увидите, куда впадает этот ручей, в какую реку. А в той реке очень много и форели, и хариуса. Но нет, наверное, мы тут все уже распугали. Смотрите, какая крыша. Вот туда вот так раз. Вот удивительно, бывают такие выразительные прямо укрытия, а рыба там не стоит. Может быть, ребята, которые шли до нас, оттуда уже что-то вытащили. Только выключил камеру и сразу атаковала. Не хочет на камеру работать. Ничего. Здесь дела. Проводка была дальняя, но взяла, в принципе, когда протаскивал через струю и уже из струи выходила вот здесь, вот около этого камня. Я впервые на форельной рыбалке. На одном местечке попробовал покидать блесну, маленькую блесенку. И у меня, ну, как-то так. Еще надо тренировать забросы. Но гулять по такой реке удивительно приятно. Круто. Косян, Здорово. форель поймал. Да ладно. Да. Снял? Снял. Круто. Правда, выпустить красиво не удалось. Она соскочила, короче, с крючка. Идет сзади, идет. Ну давай. Шла сзади. Не взяла. Пока ходим по таким местам, где трудновато мне добраться до воды. Да и много деревьев нависает, и я цепляю ветки. Но Санька сказал, что будет местечки, где открытое более-менее место, и где можно будет мне потренироваться. Может быть. Я даже что-нибудь подцеплю. В смысле поймаю. Но это не точно, как говорит наш друг Женька. Бежала форель сзади, не взяла.
Испортил я, похоже, место костям. Ну что случилось? Ну, я перешел, думаю, вот кидаю тут скальный утес. С первого заброса под водой коряга засек. Ты весь в гусенице. Ну, что я тебе могу сказать? А какого цвета? Зелененькие. Вот если был бы у меня микроджиг, мормышечка у меня есть. Можно поставить мормышечку вот, и одеть на нее вот эту маленькую зеленую гусеничку. Но я боюсь, что малюсенькие форельчики замучают. Вы что, на крупняк? Ну, понятно. Знаешь, почему у нас? Королевская форель у нас в приоритете. Что ты? Сверхкоролевская. King of the Throat. Тигровая королевская форель. Tiger King of the Throat. Вот так вот. Красивая рыба, да? Обалдеть просто. У нас с Димой в прошлый раз таких маленьких, по-моему, даже не было. Ну, блин, хоть Ну, что-то это клюет. 20 сантиметров все-таки. Она сейчас немножко постоит, пускай она очухается, не надо ее на течение. Потом мы ее немножко спугнем, и она побежит. Сейчас надо ей немножко отойти. Она нагрелась, на улице тепло, подсак тоже, наверное, не холодный. Ну вот, ожила форелька. Ну давай, беги. Беги. Да блин, ну куда ты? В другую сторону тебе, подруга. Тебя здесь сожрут цапли. О. Все, убежала. Вот, смотрите, какое бревно. Его обязательно надо обкидать. Как же лучше это сделать? Либо оттуда, либо лучше зайти на пригорок, и немножко поиграть в отвес на колебалку. Нет, пожалуй, лучше пойду оттуда. Вот так. В прошлый раз у меня там очень большая рыба была. А сейчас там пусто, нет никого. Кто-то эту рыбу уже поймал до меня. Я, честно говоря, на эту корягу больше всего надеялся. Что самый крупный экземпляр был именно у нее. Возможно, это была кумжа. А сейчас нету никого у коряги. Нету, ребята.
Бежала сзади небольшенькая. Ага, удар. Ага, удар. Маленькие форели бьют. Маленькие. Ага, опять бежала. Вы не видите, я вижу в очках. Ну да, потенциально жирное место. Но тут либо распугано, либо выловлено. Надежда на глухой коряжник. Пусто, ребятки. Смотрите, какой камень. Высота с двухэтажный дом, не меньше. Подскользнуться тут, конечно, не надо. Ну, мелкие хариусы отсюда с высоты видно. Мелкие хариусы гоняются. Но они нам не интересны. Ну и мы им тоже не интересны, похоже. Вон там уже река, на которую мы шли. Какие резюме, Александр? Резюме такие. Все рабочие точки форельные. Коряжник и ямы. Ну, яма на таком ручье считается. Вот это тоже хорошая яма. Ямы пустые. Коряжники, корневища пустые. Под корнем было только в том месте, где нельзя было подойти к реке. Помнишь, я через обрыв перелазил через ограждение. Вот там стояла. А так все кто-то уже прошел. Рыбка поймана только на местах, которые обычно пропускаются, не обращаются на них внимания. Просто так как хорошие места были пустые, пришлось уже более подробно прочесать речку. И ну как есть, так есть. Ладно, сейчас выйдем на реку, попробуем еще половить хариуса. Об этой речке и о той речке, на которой мы встретимся с Димой, информации в интернете вообще нет. Мы нашли крупицу информации. Намек. И вот попробуем по этому намеку найти рыбу. И надеемся на то, что перед нами там никто не ходил. Потому что речку ту знают, скорее всего, только прям местные ребята. А вы пока будете ходить, я прекрасно посплю в машине. Прекрасная идея. Знаешь, Костя, я помню в детстве, как вот пойдешь по такой речке гулять. Правда, у меня
в детстве они не форельные были, а окушки, голавлики. Идешь так с удочкой на червячка. То плотвичка, то голавлик, то пескарь. И вот хариусы бегают. И вот, знаешь, яйцо вареное, сало кусок и хлеб. Самая вкусная еда. Ну, короче, что бы ты с собой не взял, и вот в этом кислородном всем пространстве ешь. Не променял бы ни на какой супер торт в каком-нибудь хай-тековском дизайне. Вот он дизайн. Да, Костян? Однозначно, как говорил Жириновский. На маленьких хариусов полная вода. Маленькие. Фу, уморился маленько. Дошли мы до нашей конечной точки. Саньке что-то по работе позвонили, он там болтает. А я походил еще немножко, попробовал побросать. Не ушел от 0 сегодня. Пока. Время еще есть. Нагрузил ноги, спину, надышался воздухом, насмотрелся красоты. Во! Выше крыши. Ну и сняли для вас контентище, как Саня говорит. Так что день прожит не зря. Хотя сейчас всего лишь каких-то там 12 дня. Я уже устал. Все, хватит мне рыбалки на сегодня. Ну вот она, река-матушка. Ну, может быть, тут отзовется хариусочек. Ну, ребят, кидаю я уже здесь час. Не то, что поклевки нету. Нету даже выходов на поверхность рыбы. Костян сказал, там стайки хариусов маленьких выходят. Но я посмотрел, это не хариусы, это уклейка. Ну, так что тут было тоже. Это уклеечка, ребята, кормится. Голавль вообще не реагирует. Менял разные цвета вертушек, ставил кренки, прокинул вот там заводь и пойдем к машине после этого, потому что ко второй речке уже приближается Дима. Пока он оденется, подготовится, как раз подъедем мы. Смотрите, что это за птицы, ребят. Я таких птиц еще не встречал. Офигеть. Это, похоже, самки. А там, похоже, самец такой. С гребнем. И с ластами. Это гуси такие. Фух, тяжелый обратный путь, ребята. Уже подустал. И вода кончилась. Но хорошо, что есть родник.
Сейчас сам попью и воды наберу Саньки на следующую реку. Офигенно вкусная водичка. О, утоляет жажду. Димон, здорово. О, и вы как раз подскочили. Здорово. Привет, Костян. Димка! Ну, я к вам не с пустыми руками. Да? Вы ж, наверное, Ой, Хотите блин, попить кофейку? братан, Кофеек, спасибо. Спасибо. О, Как раз давление упало. сейчас поднимется. Ну, Саня, Давай. за Димона. Давай, Димыч, собирайся, одевайся. Спасибо за кофе. Я так спустился. Там, знаешь, как на этой речке, на которой мы с тобой в поход ходили, такой же для машин брод сделан. Да? И камнями выложено, можно, не намочив ноги, перескакать всю реку на тот берег. Ну, Димыч, я весь нетерпение. Давай, погнали. Погнали. Ну что, Дмитрий, ты знаешь, а выглядит-то красиво. Первый раз новая речка. Люблю я новые речки. А, не, блин. Я думал, рыба. Но она шла как рыба, ты поверь. Слушай, Димыч, выглядит неплохо. Так, ну что, ребят, Костяна мы оставили в лагере. Завез я его в лагерь. Пусть отдыхает. Намаялся он сегодня. Поспит, может, что-то еще сготовит. А мы начинаем опять поход. Снимешь меня, когда я рыбу буду тащить. Да? Вот это уже больше похоже на форельный поход, да? Пошли кушари. Есть, Саня, хорошая. Ага, вижу. Красава, Димыч, красава. Что, щучка? Опять, да? Что ты смотришь? Нифига себе. Форелевая щука. Форелевая щука, она вкусная. У меня даже свет форелевый, ты что, Ага. смотри. А вот здесь, мне кажется, была щука. Не. Да? Не. Ты уверен? Да. Здесь ничего не было. Мне кажется, щука была раньше, точно. Форель? Форелевая. Ну что там? Не крупная? Какая там была? Ух ты. Да. Да. Все понятно. Сильная она здесь, Димыч. Сильная. Сильная и очень голодная, Димыч. На этом участке, похоже, щука главенствует. Ну вот как-то так пока. Ни одной форели, но уже две щуки. Небольшие. Но, знаете, тоже по приколу. В такой маленькой речечке, ну, пускай щука.
Вот там, на этом повороте, в прошлый раз, была одна хорошая форель, 36 сантиметров. Ну, ребят, вот это размерчик хорошенький уже. Сейчас положим пока в воду. Придет Дима, замерим рулеткой. И вторая сорвалась. Но было глубже, я помню, реально. Вот этот камень был, торчал из воды буквально на сантиметров, может быть, 30. Сейчас мельче. И тут были выходы в прошлый раз. Сейчас как-то тишь и гладь. Выходов никаких нет. В прошлый раз здесь сработала вот эта приманка. Вот эта колебалочка. Вообще она в тот день хорошо себя показывала на этой речке. Фу, блин, ребята. Аж руки затряслись. Я не знаю, там вот такого размера. Как шандарахнуло. Вот под тем кустом. И это не щука была. Это была очень крупная форель. О, блин, опять видели? Ё-моё. Офигеть, какая здоровая. Крючок одинарный. Крючок одинарный. Она хватает за блесну, крючок в рот не попадает. Блин. Ах ты, ё-моё, опять, ребята. Блин. Я не понимаю, это одна и та же или их там несколько? Есть. Ё-моё. Вы видели? Фу. Вот она где. Вот она где, ребята. В тенечке под кустами. Блин. Хватает не за крючок просто. Ай-яй-яй-яй-яй. Причем первая была крупнее. Там целая бригада. 3 или 4 рыбы всего было. И ни одну не подсек. Надо же. Вот и ставь после этого одинарники. Ай-яй-яй-яй-яй. И главное, не обидно было бы, если бы щука. Форель хорошая. Ну, блин, 4 атаки, ни одной подсечки. Что такое? Может, с крючком что-то не так? Да нет, в порядке все. Ай-яй-яй, какая опять атака, ребята. Промазала вообще по блесне. Короче, наверное, меняю приманку. Санька с Димкой где-то по речкам лазит. А я сказал, что у меня на сегодня я еще тот рыбак. И остался в лагере. Пока они ходят, я часочек поспал. Проснулся бодрым, здоровым, полным сил и энергии. И займусь сейчас приготовлением ужина.
Время начала 6-го, самое то. К 8 будет готов. Как раз они приедут. Готовить буду сегодня рябчики свиные в соусе из пива. Мой уральский друг Вадик Куликов очень любит это блюдо, он меня им угощал. Я его пробовал. Блюдо прекрасное, мужское. Но кто из девочек любит мясо, тем тоже понравится. Так что сейчас пойдем в погреб хозяйский, который нам разрешил использовать наш добрый друг, хозяин этого места. Возьмем овощи, все, что нам нужно, и заодно покажу, какие погреба в лесу бывают. Вот такой вот погребок отстроенный, ну, видимо, не так давно, потому что из свиноблока, из шлакоблока. А сверху, видите, у нее еще избушка. То есть там еще 2 спальных места. Вот. Заизолировано чем-то от земли. Это не шлакоблок, это бетон заливной. А крыша из теса. Но судя по крыше, этому домику лет 20 не меньше. И темно, и сыро. Ступеньки не доделаны, очень высокие. Приходится с трудом спускаться и осторожно. Ого, холодно, блин. Смотрите, тут это кристалл. Вот такой вот паграбс. Латышский. Смотрите, не из бетона. Бетоном это как-то сверху делают. Здесь прям натуральные камни. Причем здоровенные, вот смотрю. Тут наши вот разместились вещички. Здесь у хозяина варенья компоты. Сок смородиновый. С красной смородиной, говорит, если хотите, берите, пейте. Овощи берите, какие надо. Ну, овощи уже прорастают. Тут сейчас начало лета, уже мало чего осталось тут. Морковка, капуста, свекла там в мешке. Здесь вот картошка, наверное. Свекла. Это у меня оливковая паста, которую я сделал дома. Я ее на салат использую. Беру. Так, белый хлеб нам пока не нужен. Сладкий перец беру. Салат, морковку одну или две. Сельдерея половину возьму. Все, что нужно, взяли, а теперь попытаемся отсюда выбраться. Щука. Сердце забилось, думаю, та форель, про которую ты рассказываешь. Для того, чтобы включить камеру, выключил, приколи. Да? Нет, Да. красная горит, видишь. Слушай, так может это у меня щука била? Но почему тогда она не заглотила, да? Ну да. Смотри, как заглатывает. Да, да. Нет, Дим, еще у меня была форель. Ну, может быть. Крупная форель, потому что, ну, рядом со щукой малая ж не будет стоять. Ну, красава. Ну, Костяну Где? будет Вот там- около того бревна, да? Вот, я вот сюда. А, сюда. Между зеленой Да, да. веткой и этой сухой. Вот А, понял, там понял. прокидывал. Прикол, молодец. Фух, Костяну будет чем заняться. Ну да. Так, ну что, ребята, пишите в комментариях, что у меня было, форель или вот эта щука, которую Дима сейчас выдрал. Я теперь не знаю, что думать. Не знаю. Напишите, интересно. Ну кто там, форелист великий и щучник? Могла щука 5 атак сделать, и только одна такая с вываживанием, с частичным. Ну, и все мажут, ну, с такой пастью, может, могла. Может, не очень-то хотела. Красиво было бы, если бы была, да? Никто не видит. Сапоги рыбацкие, Нет, да? Вот сегодняшний. Понятно. Поэтому и результат закономерный. Вот, смотри, видишь. Что-то. А, ну так это совсем свежак. И причем, Сейчас, может быть, кто-то шел. и причем не вейдерсы, это сапоги простые.
Тут мы тоже опоздали. Ну, ладно. Надежда на мою корягу. Только-только буквально перед нами шли. Вот, совсем свежак, Димыч. Они только что шли. Пошевелятся. Ну, короче, ладно. Тогда заканчиваем мы этот маршрут. Погоним в лагерь. Побежали утки. Вон еще один. Ну давай, беги, беги, беги. К мамке. Раз уж мы тут не первые, идем в лагерь, но попробуем одну прошлогоднюю коряшку, под которой сразу 4 рыбины было, 4 форелины вытащено. Все хорошего размера. Видишь, одни и те же следы, но одни вчерашние или позавчерашние, а одни сегодняшние. То есть здесь каждый день кто-то ходит. Возможно, один и тот же человек, видишь? Ну да. По следам видно, вот свежие прям. Вот, ребят, это мое место. Вот этот корень. Но сейчас мы тут, наверное, ничего не поймаем. Солнце лупит прямо туда. В прошлый раз оттуда было солнце. Мы были в обед. Во-вторых, обмельчало там реально. В-третьих, какая-то палка свалилась, которая мешает забросу. Очень обмельчало. И вот видите, вот такая палка лежит. Когда ее не было, можно было забрасывать под самый корень. Видите, вроде одно и то же место. И какая большая разница прошлым годом и этим годом. Давайте я вам покажу кадр. Ух ты! Какая хорошая. Ну, вот это рыбина. Вот это рыбина. Ой, хорошая. Не знаю, видно было на камеру. Она из-под этого корня как выпрыгнула. Перед этим она вот здесь атаковала, что-то била. И вот из-под того корня она выскочила. Смотрите, ну, это такая, 40 сантиметров. Красавица. Во, вот это дело. Под корешочком. Там еще есть такие корни. Надо их обработать хорошенько. Попробую еще раз туда. С этого ракурса удобнее кидать. Опа. О, есть еще одна. Ну, отпущу, тихо. Вот такая поменьше, но тоже красивая. Давай, пошла. Давай. Смотрите, как интересно, да? Под одним корнем 2 рыбы. Большая и маленькая. Ну, кукушка где-то совсем под боком. Но я совсем удивлюсь, если будет еще. Вот, по-моему, цвыркнул кто-то по блесне. Может, веточка, но до этого веточки там я не встречал. Вот такие, скажем так, ямки очень хорошо обкидывать именно... О, есть! Смотрите, ребят. Тихо, подруга.
Вот такие приямки очень хорошо обкидывать именно на колебалку. Понимаете, она как бы падает и в свободном падении очень хорошо играет. И как выглядит сейчас. А сейчас я вам покажу, как он выглядел сблизи и как он выглядит сейчас. Ну да, очень поменялось. Корень-то хороший на самом деле. Там есть под ним нора. Но вот эта вот коряга, вот она все дело портит. Так, ребята, в лагере мы вернулись с Димоном. У Костяна еще не готово варево. Костян прогнал нас. Говорит, идите, поймайте мне большущую форель. Радужную. Вот идем. Раз отправил, значит надо. Вот будет прикол, если мы с самого утра до самого вечера долбили и ничего не поймали. А сейчас около лагеря поймаем крупную. Я буду стебаться. Выходов нету, Димыч. Нет выходов, да. Попробуем. Буду на воблер, блин, ловить. Все достало, блин. Ловим на воблер. Ловим на воблер. Я на воблера, Димыч, на вертушку. Что будет результативнее, как вы думаете? И будет ли вообще результат? Ну, выходов нет. Даже ворона смеется над нами. А горе рыбаками. Немножечко помыть надо. Сегодня вечер наш. Хоть и в погребе лежало, все равно начинает портиться потихоньку. Или может это в дороге, пока мы ехали. Картошек тоже помыть. Неудобно держать краник, а так не держится. Вообще этот Арманс нам эту воду пить принес. Я, конечно, так я сходу под свои кухонные нужды. Я думаю, не обидится. Ну, приступим. Для того, чтобы приготовить рябчиков свиных в пиве, нам нужно в первую очередь рябчики. А что это такое? Свиные рульки, да простят меня евреи. Их надо очистить, снять с них кожу, жир, чтобы остались только кругленькие кусочки мяса на кости. Вот это и есть рябчики свиные. Пиво и ряд других ингредиентов. Масло для обжарки, соль, специи для маринада, лук, чеснок, картошка, морковка, овощи, сельдерей. Но это все, кроме лука и специй, и соли, остальное все опционально. В оригинальном рецепте моего друга Вадика овощей нет вообще. Он мясоед. Он делает мясо в пиве и потом его и ест. Как говорит наш любимый друг Янка, я не притязателен в еде. Мне хватит одного мяса. А для маринада острая паприка, копченая паприка, прованские травы, лавровый лист, перец горошком, кориандр. Для начала нужно разделать и замариновать рябчиков. Немножко неловко. Перчатки чуть-чуть не по размеру, чуть-чуть больше. И поэтому я их не хочу, чтобы они попали мне в блюдо в нарезанном виде. Поэтому не так ловко получается все. Ну вот, рулечки почищены. Сейчас будем мариновать. Вот так вот. Я снял неумело, поэтому
Это выглядит так. Сейчас долью немного маслица. Начинаем массировать. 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 Сделайте ему хороший массаж, этому мясу. А? Массажики. Хорошо, что есть перчатки. Раз. Вжик. И выкинул. Кусище мяса. Пока я буду резать овощи и разжигать огонь, промаринуется, и потом начнем. Овощи нарезаны, рябчики маринуются. Можно выпить стаканчик белого вина и приступить к разжиганию костра. А кто нам запретит? Здесь вроде никто не ходил. О, нифига себе, Димыч. О, есть! Рамочка? Да, большая. Отлично. Димыч, слушай, давай я тебе подсак кину, я отсюда не возьму высокий берег. Возьмешь? На. Сорвется, блин. Ох ты, слушай, так это прям очень зачетный экземпляр, Дима. Очень хороший, да? Под килошку уже? Под килошку. Спасибо. Ну, слушай, вот я так и думал, Дим, слышь? Ну, в смысле, я даже на камеру сказал, что вот будет прикол, если мы целый день где-то непонятно где шастали, да? И около лагеря поймаем крупную рыбу. Вот она, есть крупная рыба. Блин, какая она сильная. Ты видел, она сначала волну дала? Ага. Ох, блин. Красота. Зубастая. Слушай, Димыч, ну я думаю, мы заслужили ее съесть, а? Я думаю, да. Вот, ребят, такая рыбина. Вот. Что хочется сказать в свое оправдание? Ручевую, наверное, отпустил бы. Вот. Радужку. Размер хороший. Можно взять. Отработали сегодня по-честному. Километраж суммарно порядка 13 километров по Гущере. Ну, одна и вторая речка вместе взятые. Обловлено все подробно, хорошо. Пройдено по следам других рыбаков. Но вообще, ребят, старайтесь, конечно, отпускать рыбу. Берегите речки. Ну, плюс, кто смотрит меня давно, видел, какое у меня отношение к форели. Всегда мы ее отпускаем. И кумжу, и форель, и хариуса. Сделаю одно небольшое исключение на этот раз. Что думаете по этому поводу? Очень красивая рыбина. Но если вдруг так случилось, что нужно взять, то ее, разумеется, нужно убить сразу. Чтобы не мучить ее, не таскать живую.
Добавим немножко волшебного белого порошка. Уложить удалось только так. Ну и завершающее. Кориандр, черный перец и лавровый листик. Ну и заливаем все пивом. Надо оставить немножко себе. Ну вот. Закрываем все крышкой и на медленном огне часика на 1,5. Ну вот что у нас тут, ребят, получается. А запах, откуда он стоит, там не Голодненький я, Костян, как у тебя там? Все там готово, загляни. Ой, не окупаться, Костян. Сколько градусов, как думаешь, вода? Вода? 4, 5, Ну не, 10. 11, 12, может больше. Удачи. Водички принеси. Пожалуйста. Классная рыба, да? Слушай, а вот это что за полосы у меня? Ну это уже, она была отличная, без полос, без всего, просто что... А, это ты пока нес, и она... Ну, она, форель, меняет цвет после уже смерти. Вот эти вот, да? Да. Там где-то на траву ее положил, там какие-то веточки, там еще что-то. Ну, такая вот рыбеха. Я смотри, а рот-то у нее здоровенный. Ну, так у нее зубища какие. Зубище огромное. Вон, посмотри. О, ни хрена себе, Ешь как себе она про может. что. Она может за яйцо так цапнуть. Ну, вот и солька ее оботри, и все. Так, ну что, Константинович? Вот она, да? Это Как там внутри выглядит? очищено. Ой, какая чистая. Ну, красота. Вот тут, может, еще кровь чуть-чуть. Мгм. Сделать дырку в хвосте и подвешивать под Не крышу за жабры? вверх. Не, не за жабры, головой вниз надо весить. Ну давай, завысь на природу. Давай. Когда-то мы должны все-таки отдыхать в более цивильных условиях, да? Мгм. Не все же в палатках и в машинах спать. Ну, Вот сегодня один из тех, возможно, единственных разов в год, когда мы можем себе такое позволить. да. Спать на кровати. Тут же речка. Ой, слушай, Димыч, у нас такие, когда на природе лагеря, что тоже практически дома Но передвижные. все равно. Ну да. Тут как бы все равно ты сел, чистый пол, посмотри. Да. Не по грязи ходишь. Руки вон с умывальничка помыл. Ну, давайте за... Но мылись мы с тобой все равно в речке. А это прикольно. Да. Ну, А Цивильный. надо было Да. поснимать, да.
Надо было. Может, кто-то снимал? Ах ты ж, ё-моё, блин. Извините. Долго вы шли, конечно, очень, Александр. Ну, блин, Костян, ты думаешь, я такую съем? Сань, не съешь, да понадкусаешь. Я полью ложечкой, Костя, клади картошку. Я не фигею. Ну, да просто в тарелку, не надо сверху. Угу. Ё-моё. Супер. Черного где-то купить. Супер. Ну а чё, Димыч? Ну, мясо, Костик, вообще просто отделяется. Слава богу, я волновался, потому что они здоровые, они не влазят в котелок, я их еле упаковал туда. Супер мягко, супер вкусно. Да, офигеть. То, что доктор прописал. Офигеть. Юшечка. Солененько. Пересолено? Чистый мед. Я хотел, знаешь, сказать, что картошка чуть-чуть недосолена, но в сочетании с подливой все идеально. Могу сказать, что блюдо удалось на все 100. Спасибо. Вот, а мясо как. О, смотри. Есть это, знаешь, эти рестораны Смогу Мишлен, а у тебя Пирелли. Пирелли. Костян, что я тебе хочу сказать? Мясо у тебя получилось идеально. Картошечка к ней. Да фиг с ней с картошкой, просто мясо. Мясо точно вкусное. Слушай, одна из наших тяжелейших форельных рыбалок сегодня была, да? Морально, по крайней мере. Идешь, места красивые, ямы красивые, где рыба? И следы И красивые. следы красивые. А, то есть тоже ходил кто-то? Да, там один и тот же человек несколько дней ходил. Костян, за тебя, за повара. Спасибо, Димка. Сегодня выпьем за тебя, за повара, да? За то, что вкусно приготовил. Завтра ты вкусно приготовишь еще что-нибудь, выпьем за нас. Потому что мы тебя вдохновляем. Выпьем за нас, когда будем сашими из этой форели есть. Да. Приятно готовить для людей, которые оценивают твою Да. работу. А представляешь, по поводу форели, какая цепочка событий произошла? Саня, между прочим, хотел идти спать. Или в лагере остаться, не помню, что ты там сказал. Да. Прям говорит, Лагерь. я вот приедем сейчас и вообще никуда не пойду. Или дойду вот тут чуть-чуть. И в итоге, смотри, не сдержался, пошел и заработал честным трудом. Добыл. Добыл. Я даже сначала подрастроился, когда эта волна была, думаю, блин. А она просто разворачивалась. Может, на задний ход давала, не? Ну, я рад за тебя, не прошли мои уроки даром. Спасибо, учитель. Ну что, Димыч, спать пойдем? Завтра с позаранку тогда. В 3 встаем. Уже почти сегодня. Ну да. 23. Загадывай, говори. Загадал. Не клюнет это рыба. Не клюнет? Желтоперый тунец здесь не водится. Да.
помню, вот школу, ну, там 11, 12, 10 класс, когда уже такой, ну, знаешь, такой возраст, когда много чего понимаешь, и вот эту историю читаешь. Однажды, говорит, ночью я поймал летучую мышь, говорит, на муху. Она кидал, да, и она... да, и она прям схватила муху. И я, говорит, ее подтягиваю, она болтается, орет, я не знаю, что с ним делать, это страшно. Говорит. И вот я решил ее, говорит, ну, знаете, пережечь огнем. и свет, да. Да, и это когда свет вот, дал зажигалки или с чего он там дал? Ну, зажигалки или с чего еще? А говорит, ты вообще как давай бесноваться вот так вот просто. И из-за этого цепилась и улетела. Бонасера, синьорина, бонасера. Я без грусти ваших глаз, увы, продрог. Звездный занавес дрожит под шепот ветра, и дождь, устав шутить, дремлет у ваших ног. А под шляпою моей ревет цунами, а в груди все так и плещет через край. Я летел к вам, как кокос с высокой пальмы. С точки зрения наук аномальный. И теперь хочу быть только рядом с вами. Бонасера, синьорина, kiss me goodnight. Бонасера, синьорина, kiss me goodnight. Бонасера, синьорина, сердце тает, и штаны мои слегка висят мешком. Но за вами я пойду хоть до Китая, и океан любой переплыву пешком. Жизнь, конечно, не спагетти и не пицца, но на лбу моем написано all right. Не подумайте, я вовсе не контужен. Вы нужны мне, oh my life, я вам нужен. Очень жаль, что это все мне только снится. Бонасера, синьорина, kiss me goodnight. Бонасера, синьорина, kiss me goodnight. Бонасера, синьорина, kiss me goodnight. Вот такая песня.
Раз. И два. Как ты думаешь, Саня, сливочное масло же не помешает нам? Оно же придаст нам сил и витаминов. Ну, самое главное, что оно придаст нам сливочность. Поехала. Чем будешь, Костяныч, почивать на сыром? Это французские тосты. Они же попросту гренки. Что ж ты? Я за простоту, Костян. За простоту? Да. Французские тосты 2 слова, гренки 1 слово. Да. А мы, Александр, повара, за международные термины. Пожалуйста. Немножко соли. Птичкам. Немножко молока. И чик-чик-чик-чик-чик. И работаем миксером. А вот заметь, есть такие интересные вещи, да? Да. В готовке. Есть блюда, которые вот ты что-то там намешал, и еще до того, как жарить или варить, Ага. уже говоришь, сырым бы ел. Ага. А вот про это блюдо так не скажешь. Сырым бы пил. Я люблю сырые яйца, перепелиные, например. Знаешь, как вкусно? Сырым бы пил, это какой-то тюркский писатель. Сырым бы пил, да. Да. Возьмешь, если хорошие проверенные яйца, туда разбиваешь яйцо, туда солишь, меленько режешь зеленый лук Да. и с черным хлебушком. Кто проверяет яйца? Кто проверяет яйца? Да, ты говоришь, возьмешь хорошие проверенные Дедушка? яйца. А, ну, это да. Подошел к дедушке, дедушка, а дедушка, Проверь а яйца. проверь-ка яйца. Он говорит, эти хорошие, можно взбивать. Да? Костяныч, вот перчатка это признак того, что человек профессионал, или просто то, что он руку не помыл, чтобы было проще. Я думаю, что по совокупности факторов. И еще второй фактор. Не хочется, знаете ли, руки мыть потом. Еще. Ну и все, пока. Что спроси? Какой сыр, Саня, будем сверху сыпать? Класть? Чеддер или бимстер? Давай размышлять. Чеддер это у нас, Английский сыр. это первое. Во-вторых, он довольно относится к мягким сортам. Да, мягкий. А мы люди жесткие, волевые, Да. С вот такенными. ногтями. Соответственно, сыр будем есть жесткий, с ярким насыщенным вкусом Хорошо. голландского Переворачиваю. полевого оленьего пота. Это будет самый вкусный. Да. Чую запах вкусноты. Усыпится, слушай звук. Как песок. Ну, вот он говорю, он такой, как будто с сахаром. А это знаешь почему, Кость? Почему? Там кристаллы. Это бактерии его выделили, которые жили в нем. Он с бактериями. Ну, а что ты думал? Просто что или сахар добавляли, вот когда ставили его на эту бактериальную закваску. И они просто не весь сахар доели, эти бактерии.
Ох, с новым баллоном газовым. Отлично. Сашка. Спасибо, Костяныч. Спасибо, Костяныч. Спасибо, Костяныч, по третьему разу. Ага. Ну, Саня, 1-1. А? Да? Блин, вертушку где-то там просрал. Покажи. Да. Интересно. Этот сыр сделал их и солеными, и сладкими одновременно. Угу. Но сладкими их сделал еще молоко и яйца. Если тоже немножко сладости есть. Вкусно. Вкусно, Костян. На здоровье. Сейчас во мне попадет голландский сыр и произведет на меня Голландское впечатление. голландское влияние. Главное, что ты не побежал покупать атрибутику радужную. Ну, Костя, сыр голландский – это традиция. Традиция – это, можно сказать, поведенческие признаки нации, либо племени, либо просто отдельно взятого индивидуума. Так. Стало быть, в данном случае на мои традиции вполне может повлиять голландские традиции. Произойдет смешение традиций. И таким образом, Появится новая интернациональная традиция. да, в смешении образуется порода. Так? Угу. Порода. Подобного рода. Два урода и порода. Да. Спасибо, Константин. На здоровье. Что это ты, Саня? Французский тосты с вареньем начал? А знаешь ли ты, Кость, Нет. что тосты французские, а это у голландцев есть традиция. Они свой сыр, не только твердый, но и мягкий, Поедают с вареньем? поедают. Нет, у них есть такой На апфельштроп. джем называется апфельстроп. Вот. И это очень вкусно. Я тебе больше скажу даже. Немцы с апфельштрофом этим едят картофельные блины. Я офигею. Костяныч, Да? почему я все 3 гренки, которые съел, не съел так? Надо было. Сейчас и я попробую. Это просто чудо. Чудо. Чудес чудес. На самом деле, я сейчас не прикалываюсь. Хорошо. Ну все, я кладу камеру и начинаю пробовать. Просто колоссальный этот Вкус. яблочное варенье с голландским сыром. Это просто очень хорошее сочетание. На самом деле. Попробуй. Не только сыр можно с вареньем есть, еще и паштет с вареньем можно есть. Да. Да, конечно. Так что Особенно для фуа некоторых, гра. да, кажется, несочетаемые вещи, а когда попробуешь, кажется, да, почему я до этого так не попробовал. А многим кажется, как там паштет или говядину с вареньем. Да, как такое можно есть? Ну, А нет, можно. с клюквенным, с брусничным. Ну что, Костяныч? Отлично. Костян, почему ты не импровизируешь? У тебя всегда одинаковая интонация. Что ты? Это мое лучшее варенье. Поэтому это тоже лучшее.
Ну, что, Димыч? Слишком сладко, надо... Вот этот кусок яблока надо распределить, возможно, для меня, даже на всю гренку. Тогда будет неплохо, но так для меня очень сладко. Привереда. Не то слово. Ты схватился за спиннинг, Александр? Хочу более деликатную сегодня удочку использовать. А это у тебя какая? Ну это вот. Это Majorcraft Trautino с тестом 3, 2, 10. Такая делочка красивым деревом каким-то, да? Деревянная она. Типа вишни. Что-то типа этого. Вот сегодня я буду на эту дайву ловить. Здесь спиннинг у тебя в этом чехольчике? Да. Ух ты, какой чехольчик, слушай. Смотри. Это причем материал из синтетики. Это не просто тиснение, это материал. У него сертификатов было, блин, больше, чем у породистой собаки. У чехольчика? Да, ну, у спиннинга. спиннинга. Да. Этот спиннинг состоит на типа 99% из карбона. Ну смотри. Да, он такой уже из суперсовременных материалов, да, со всякими вот У него какие-то, куча, короче, всяких сертификатов. призов. Да. Мгм. А чем он такой замечательный? Только вот тем, что он из карбона? Посмотри, вот кольцо, допустим, да? Ух ты, какое блестящее. Вот, видишь, оно из карбона сделано, все Мгм. кольцо. Мгм. Вот эта вставка, это запатентованная именно дайвовская, какой-то АКГ схема. Не керамика, да, просто? Не. При этом- И при этом даже, смотри, супер маленькое колечко, вот это, смотри. Ага. Вот оно супер-супер маленькое. Посмотри, какое Ой, маленькое. крошечное. И даже оно из карбона. Вот оно из супер маленького карбона. Ну и блин, тут вот если так посмотришь, на каждую элемент вот это вот переходы. Мгм. Знаешь, зачем эти полоски? Нет. Чтоб когда, вот они, Ага, шершавости. чтобы когда дождь и спиннинг мокрый, леска не прилипала к нему. Ага. Ну и, короче, Костя, самый его главный прикол, что его вес, посмотри, вот, я его держу, Офигеть. вот, 2 пальцами, он весит 60 грамм, 60 грамм? 60 грамм, Так это меньше, чем рюмка водки 100-граммовая. но мало того, мало того, смотри, Чем полстакана. смотри, и при этом эти 60 грамм работают и могут вытащить большую рыбу. Ты смотри, как сделано. Как будто кнопочка запуска какая-то. Смотри, она еще переливается. Мгм. Не. Такое ощущение, что он сильно новый, ты на него не ловил еще. Один раз ловил уже. Один раз? Да. Я все не мог случая подобрать, когда Ну это чисто форелевое или можно как бы на любую рыбу с ним ходить? на окуне можно. Вот по сравнению с этим это дубина, реально дубец. Хотя это Дрын. ультралайт. Ну, до 10 грамм это. Катушку будем использовать шимановскую. Вот. Ага. Ванфорд. 2000-я. Ну. Шнур, правда, довольно толстый. 0,04 ПЕ стоит шнур. Вот. А обзор этот мы снимаем по просьбе Димыча. Он нам рекомендовал, чтобы зрителям было интересно показывать снасти. Так что мы не хвастаемся, мы просто выполняем просьбу нашего другана Димона, который смотрит этот обзор в прямом эфире, в лайв. Я Сане это суфлирую, что говорить. Он же сам не сможет. Он сурдопереводом. Да, вот, например, я ему не сказал, расскажи ребятам
толщину шнура? Он и не не рассказал. Сказал, 0,4 ПЕ. У меня 0,6 ПЕ. Вот, ну ты свой спиннинг пока за обзоре, я ножичек пойду возьму. Ладно, начнем с катушки. Катушка такая же Ванфорд 2000-я. А с каким передаточным числом? Это интересный 5 к вопрос. 1 или 6 к 1? Я не заострял на этом внимание. Я заострял. Но здесь это самая неглубокая шпуля, чтобы не надо было много там шнура мотать. Палка Majorcraft Nextina. Тест 1.4. Она как бы считается больше вот для какой-то прудовой ловли. У нее бланк весь изгибается в дугу, если какая-то там килограмм-полтора форель клюет, да, она позволяет тебе прямо возле берега таким образом рыбу удерживать. Да, не только кончик гнется, да, она вот, ну, бланк весь работает. Вот, на всей длине, видишь? Не первая треть, а Да, полностью да. весь. Видишь, даже этот в дугу вот все можно согнуть. Шнур у меня 0,6 ПЕ стоит. И, как показала практика, вчера и сегодня вот на золотистого цвета вертушку реагирует. Золотистая. Золотистая, да. Вот шведская, мне кажется, вот какая-то Нира. Я, честно говоря, покупал, потому что она мне понравилась из-за вот этих, да, визуально, из-за этих шариков. Она утяжелена и позволяет при медленной проводке довольно глубоко опускаться. Как раньше вот были Maps XD, я не знаю, сейчас, возможно, их не производят, да, они тоже с тяжелой сердцевиной были, и под определенным углом работал лепесток. И вот он тоже, он идеально работал, когда ты закидываешь, и из глубины под углом примерно 45 градусов вертушка поднимается, и в это время она работает, она выманивает рыбу из глубины. Здесь тоже, если медленную проводку делать, она идет в таком, можно сказать, нижнем слое относительно, ну, какого-то конкретного водоема, да, ты можешь уже подобрать, какую скорость проводки делать. И я что заметил? При ловле форели, и вот в прошлом году у меня было 2 кумжи осенью, красный хвостик, очень рабочий. Ага. Да? Там совсем он крошечный. Ну, уже понадкусанный, да, вчера там тоже понадкусил. И вчера вот я, когда ловил тоже, я чувствовал, как она идет и за этот хвостик покусывает. Ага. Покусывает. В итоге она, наверное, решает рот побольше открыть и заглатывает тогда всю эту самую. Ну, как бы, как раздражитель какой-то точно работает. Длина у нас одинаковая, 1,85 м. И теперь сгибаем, давай нагрузку. У нас одинаковый строй, посмотри. Да, не, у тебя больше сгибается. А, нет. Одинаковый строй у нас, смотри, полностью, как под копирку, да? То есть у меня тоже прудовой спиннинг получается. Трудовой. А передаточное число катушки 6 к 1. И шпуля достаточно большая, 2000-я шпуля большого диаметра. Нужна для того, чтобы делать дальний заброс, с нее леска лучше сходит. А во-вторых, передаточное число 6 к 1 дает возможность тащить вниз по струе. Проводка нужна быстро, иначе вертушка не будет работать по струе. Тут не надо было вот так мотать очень быстро по струе Так, вниз. еще раз покажи. Мотать. Так? На. Я так яйца взбиваю. Правильно, каждому свое. А некоторые мотают, дай покажу как. А некоторые мотают не так, На. а вот так. На. Мало того, они мотают. Как вот они так, взбивают яйца, так и мотают. они забрасывают так, потом перекладывают спиннинг. Вертушка пока ждет на таком слое поверхностной воды, пока спиннинг переложится, и тогда крутить начинает. Ну расскажите нам, Дмитрий, Не, знаешь что? о своей покупке. Ну как она покупка? Покупка такая была довольно долго я к ней шел, искал, да, какое-то средство от комаров, там, от клещей, не знаю, насколько там все эти средства рабочие, да, потому что сколько я вот ходил по рыбалкам, эти с детами, да, все пшикалки, ну как бы я, честно говоря, не видел эффекта никакого. Ну от клещей мало эффекта, от комаров есть, но смотря, как тебе сказать, через определенное время нужно опять пшикаться. Да, может быть, и получается, даже, знаешь, как было,
на руку, на голое тело пшикаешь этим отпугивателем, Да. да, там каким-то разным перепробовал. Репелленты. Да, репеллент. И тут же он садится и не И слетает. пофигу, да? Да, и знаешь, как-то я вот думал, вот перед началом сезона начал читать про это все. И это в интернете нашел информацию, что, оказывается, есть вот не только отпугиватели, но и такие средства, которые типа убивают даже. Нарвался на одну статью про перметрин. Да, знаю. Да, такое. пестицид. Да. Пестицид, да, но его надо использовать типа вот типа в таких средствах там 0,2%, какое-то такое маленькое очень процентное составляющая, да. Выдавала вот в интернете, чтобы купить, почему-то только американские, английские сайты, ой, не английские, эти канадские сайты. И европейских не было вообще, чтобы Да. перметрин был в Возможно, составе. он запрещен. Скорее всего, да, Европе. там они разрешены и в свободной продаже, В да. России тоже он есть, этот периметрин. Есть, да. Причем говорят, что просто в аптеке продается. Может быть, не спорю. И вот нашел такое средство, ну, не реклама никакая, ничего, да, вот английская, Угу. Life Systems, да. Да, я знаю, в свое время когда-то в Элкоре продавались эти вот отпугиватели комаров, да, вот этого бренда, да. Но нашел, с Англии привезли, в Англии их можно купить. Вот будем пробовать. Он как бы работает и от комаров, и от всяких летающих насекомых, в том числе и от ползающих, от клещей, да, которые вот, ну, как бы бич нашего вообще времени, да. Работа этого вещества, составляющего перметрина, она заключается в том, что она блокирует нервные импульсы на центральную нервную систему, да, вот этого насекомого, да, воздействует и блокирует импульсы, которые там передаются, не знаю, к лапам, еще к чему-то, да, животное просто не может... Обездвижит. Да, обездвиживается, да, и в итоге умирает. То есть это не просто отпугиватель, а он, по идее, вот мы будем проверять, по идее, он должен, если какой-то клещ попал или комар сел, ему в организм попал вот этот, там, частица этого вещества, он, по идее, должен просто-напросто погибнуть. Насколько это быстро будет происходить, я не знаю. Вот сегодня попробуем, потому что вчера было столько комаров, нас так закусали всех, да, что хочется действительно попробовать. Да, его надо нанести вот на одежду, не на кожу, на одежду наносить, дать одежде высохнуть, и можно носить, если, скажем так, не стирать, ну, какая-то куртка, да, там, ты ее одеваешь на природе, до 30-50 дней эффект сохраняется, да, этого перметрина. То есть он в волокна попадает, и в волокнах сохраняется. Допустим, я не знаю, может быть, он в виде такого, как воск, да, что-то, не знаю. Ну, каким-то образом он сохраняется. А если стирать, то до 5-6 стирок выдерживает. И эффект все равно остается, да. Ничего себе. Давай. Попробуем на примере одной и второй кофты. И в итоге за сегодня мы сделаем, может быть, какие-то выводы. Рабочее все-таки это дело или нет? Или маркетинг. Да. Как-то вот надо обшикать. Одного этого баллона, я читал, хватает на 3,5 квадратного метра ткани. Для человека эта доза безвредная. Она вредна только, ну, вот этим мелким насекомым. Вот этот баллон, если полностью использовать и вылить на, допустим, какой-то нам по размеру животное, например, крыса. Вот для крысы вот этот объем будет смертельный. Да, то есть для человека он, ну, не является смертельным. Причем объем не вот этого вещества, а перметрина. Да, понятно. Да. Поэтому для человека он безвреден. А для Человека-паука? Ну, надо найти вначале Человека-паука, тогда мы точно сможем сказать. Запшикаем его. Дадим высохнуть, и потом будем одевать и пойдем проверять. Да. Костян, давай тебе тоже, может быть, на штаны? У меня штанишки низ. Давай. Низы палаток по периметру, тогда как бы никакие насекомые не заползают. Рюкзак также можно обшикать, да, чтобы там, ну, нигде не зацепить там того же клеща, еще кого-то, да. Ну, в общем, все, что... Обувь. Да, обувь, все, что сверху человека и вокруг, где может... Понятно. Быть какая-то живность, да, ненужная. Вот все это можно обшикивать. Хорошо, но не кожу. Ну, не кожу, нет, это именно на материал, да.
хвостика, ни чешуйки. Насколько ориентируемся тогда? На обед. На обед, да? Час, между часом и двумя встречаем. Ну да, давайте. Я как раз посплю. Посплю. Сегодня мы решили поспать, поэтому не вставали в 4-5 утра. Нормально, спокойно позавтракали. Вчера очень тяжелый день был. Пойдем на рыбалку в то время, в которое обычные рыбаки, вернее правильные, уже ложатся спать после утренней рыбалки. Но наша цель погулять, понаслаждаться природой, ну и возможно мы поймаем рыбу. Дмитрий, чем занимаетесь? А вон форель, смотри. Вон, видел? Ничего себе, видел. Вон. Их там несколько штук. Испытаем сразу перед рыбалкой, колебалка будет у нас работать, не будет, да? За моей интересуется, но не бьет. Такая, смотри, приличная. Здесь такие. Да? Блин, хорошая какая, ты посмотри. Да, Димыч, совсем сейчас, мягко говоря, не утро. Она интересуется, но не бьет. Совсем другое дело с этой палкой. Ага. Слушай, ну как же красиво здесь, Димыч. Ага. Даже если мы ни хрена не поймаем, здесь просто колоссально красиво. Плюс здесь, Димыч, все-таки хариус есть. Все-таки и рыба есть тут. И хариус как бы. есть. Димыч, рыбалка началась, смотри. Хариус, вот там в струе, хариусочек. Ай-яй-яй, хорошо как. Ай, приятно. И у Димы была атака, да, Дим? Блин, вот здесь хорошая такая рыбина. Укусила за лепесток? Не-не-не, за крючок. За крючок даже? Да, потянула. Поэтому, вероятно, она будет дожидаться вечера. Да. Красавчик. Красавчик. Я, конечно, ребят, не специалист. Вот, но удивлен, что на крэнк, вот такой вот крэнк, вообще хариус берет. Но хотя чего ему не брать, Димыч? Блин, ну и морда у меня. Много вчера потеряли воды, сил и нервов. Да, Димыч? Но сегодня тоже потеряем. Сегодня потеряем, но тут река красивая. Все написали комментарий, что да блин, Саня, ты чего? Хариус берет на воблеры. Знаю, шутил я. На гауе. Вообще, это нормальная практика. Вон Игорь в одном из наших видосов на крэнк
сантиметров, наверное, 7. Вот такой прям головлиной, на крупного головля. Вытащил, харился. Не забагрил, а все как надо. Весь тройник во рту. Плюс крэнк дает нам возможность, так как он плавающий, и сплавлять приманку, и камушки обходить. Более интересно делать проводки. Река, блин, красивейшая. Колоссальная река. Невообразимой красоты, ребята. Невообразимой. Вода прозрачнейшая. Камни, струи, ямки. Есть. Да ладно. Красава, Димыч. Пацак, на. А я возьму. Ручьевочка. Да? Красава, слушай. Ну, а ты со мной споришь? Она на солнце стояла за камнем, понимаешь? Это затишок, видишь там? Затишок. Я пока вот я тебе показываю, ты мотай на ус. Спасибо, Димыч. Да? Нет, спасибо, учитель. Ну, Димыч, красавела. Ага. Открыли счет на этой речке Ага. и по ручевой форели. Ну, давай. Пошла? Опа. Ах, пошла. Всё? Димыч? Давай. Птички поют. Музыка для ушей. Связь не берет вообще ни одной полосочки. Не отправить смс-ку, не получить, не позвонить, ничего. Что там происходит в мире? Непонятно. Общаюсь только с комарами и рыбаками. И пока рыбаки у меня пошли опять на форельную речку добывать форель, приготовлю на обед салатик. Шашлык замаринован еще с первого дня, хотели в четверг его съесть, не съели. В пятницу, то есть вчера хотели съесть, не съели. Может, сегодня на обед съедим. Шашлык из индейки замаринован, лежит в холодильнике. Надо сегодня обязательно приготовить. А к шашлыку салатик, что еще надо? Ну вот и обед, правильно? Вот у нас есть салатики, перчик, огурчики, помидорки, чесночок. Огурчик, так, так, так. И вот так, оп, оп. И туда же. Оп. Оп.
По-моему, хорошо. Лето, салатик. Вот. Полью оливковым маслицем. Замешаю топинаду из оливок. Да комар, блин. Посолю, поперчу. И сыра добавлю, фета. Будет такое, ну, не греческий, конечно, но подобие греческого салата. Летом, в жару. Со шашлычком. Надо костер разводить уже. Скоро ребята придут. Шашлык-то надо жарить на углях, а пока они прогорят до углей. Что время пройдет. Поеди. А после обеда пойду на речку. Хочу немножечко побросать. Потренироваться со своим спиннингом. Вот что-то у меня точность забросов какая-то маленькая. Фу. Да ё-моё, спиральку пойду зажгу. Да что ж такое? Падать. А, она так зацепила. Тебя хорошая. Просто я еще не привык к этому спиннингу, Димыч. Он так отрабатывает. Маленькая ручевочка. Это она выходила там. Тише, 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 отпущу. Ну, пошла. О, да, тихо, тихо, не ходи никуда, не ходи. Не подходи. Смотрите, ребят, как этот воблер играет. Вода прозрачная, можно посмотреть. Вот так вот. Хорошенький. Видите, его можно останавливать. Он медленно начинает всплывать. Раз, к камушку подплыл. Подыграл, подыграл. Что там у тебя, форель? Форель, да, Дим? Да. Но все равно смотри, сколько накидали. Да, да. Тише, тише. Да. Тимыч, это мой поворот. Вот это мой поворот. Вот, вот тот. А это пена. Это пена. Ну, для нахлоста супер место. Да.
Зацепил? Первый раз, когда кинул, был дикий удар сильный, с таким разворотом, как у тебя, с волной. Вот здесь. Правее или левее кидать? Вот, кидай параллельно, видишь? Да, хорошо. Блин. Нормально. С разворотом, да? Она шла. Шашлык я замариновал еще в четверг. Да, в четверг. Сегодня суббота. Он в холодильнике лежал, замариновал с луком. Он пролежал 12 часов с луком. Потом я лук убрал. Это индейка вообще, бедро индейки. Потом я лук убрал и переложил в пакет, закрыл с этим замочком, зипом. И вот так он в холодильнике лежал при плюс 4 градусах. Не должно вроде ничего с ним случиться. Ну, естественно, он соленый. Не, отлично пахнет. Лучком, таким мяском, шашлычком. Но я хочу усовершенствовать. Я хочу добавить шашлык горчицы. С горчицей перемешать. Это хорошая местная горчица. Потому что знаю, что Санька любит. Да и вообще горчица к шашлыку хорошо идет. Она может добавить и вкуса, и аромата. Закрываем вот так вот на замочек, опять же на зипчик. Раз. А потом начинаем вот так делать. Ловко я придумал. Можно было перчатки не одевать. Крутяк. Раз. Решеточка. Чистенькая, помытая из дома. Перекладываем. Опаньки. Вот зачем нужны перчатки. Сейчас это мясо надо распределить по решетке, чтобы оно было одним слоем. Вот так вот. Все покрыто тонким слоем горчички. Но мяса много, но надо его плотненько укладывать, чтобы оно не в 2 слоя лежало. Укроем фольгой, чтобы никакие насекомые, которых тут много, нам не сделали каку. Костя молодец. Сам себе не похвалишь. Похвалишь, похвалишь. Прогуляюсь-ка на речку. Схожу вниз. Далеко, высоко.
хочется. Что, сижу в лагере, сижу, надоело. Вот она. Чушечка. Офигеть. Фу. О, о, о. О. Ну и нафиг эту рыбалку. Я лучше здесь посижу. В тенечке. Вот так примерно. Надеюсь, там маленький огонечек есть, но я буду следить. Еще рано. Вот. Немножечко подрумянилось мяско. Попробуем здесь его подрумянить. Пришлось подкинуть пару веточек, а так нормально вроде пока. Ах ты, блин. Димыч, Дима. Короче, вот. Есть. Тут есть рыба. Тут рыба есть. Блин. Вот такова он.
На дневную рыбалочку хватит, погуляли. Надо в лагере что-то поесть. И пойдем на вечернюю. Где-то мы с Димой разминулись, потерялись. Может, он уже в лагере ждет. Конечно, надо было вставать с утра. Раненько. Часиков 3. Ну, блин, мы легли в 2. Плюс вчера был большой тяжелый день. Плюс мы не знали эту речку. Не знали конкретно, куда идти. Сейчас посмотрели перспективные места. Вечерком прогуляемся по пару точек, которых сейчас заприметили. Костян что-то там уже колдует. Ну что, опять с пустым садком? Ну что, Костяныч, как дела? Отлично. Жарко только. Жарко не то слово. Как у вас? Ну, Интересно было? Пару форелей, хариус. Ну, было интересно, да. Места супер красивые, но, конечно, не для дня. Солнце пробивает везде насквозь. До дна. Мелко же, да? Попробуем вечерком еще. Но посмотрели места, по крайней мере, изучили. Куда можно вот конкретно идти уже с конкретной целью. Дима ушел, ждал тебя, сказал, я устал ждать Саню, я пошел. Ну все, готов шашлык. Перемещаем его в фольгу. Ой, пахнет-то как, блин. И пусть стоит. Красавчик какой. Показал. Усищик. Как он с этими усами в траве живет. Живет. Костян сказал, что Димыч ждал меня в лагере и ушел вниз по реке. Ты чё, Димыч, не пришел в то место, где договаривались? Я там не слышал ни звонка, ни смс от тебя. СМС потом прочитал, когда дрон попускал. И написал тебе: окей, иду, давай встречаемся на ручье. А ты, я так понял, его не получил. Ладно, удачи тебе. Ну, вернее, ладно, шучу. Не чешуйте, ни плавника на реке. А я дождусь тебя, поем шашлыка и пойдем вечерком туда, на мой поворот. На дегустации шашлыка. Я бы даже сказал, не на дегустацию, а на поедание. Салат надо, салат есть, но он не заправлен. Я сначала попробовал. Да. Не сырой? Хорошо так, знаешь, погулять по жаре, вспотеть, быть заеденными комарами, потом прийти в лагерь, снять себе все это потное, так в речечке это все термобелье, прополоскать без всяких химсредств, просто вот так выжать и повесить на яблоньку сушиться. А рыбы сами всплывут, да? После этого. А мыться холодной водицей, прийти в лагерь чистым, в тапочках, Угу. сесть на скамеечку и вот так вот взять кусочек вот такого вот мяска, взять из холодильничка холодного пивка, а потом лечь на пару часиков спать
до вечерней рыбалки. Прекрасно. Прийти с вечерней рыбалки, пойти в баньку, попариться. После баньки посидеть у костра, попить чая, послушать, как Костян играет на гитаре. До утра посидеть у костерка. А утром на рыбалку. С позараночку. Что думаешь, Костян? Отличный план. Но я играть до утра не смогу. Я в 11 баньки. У меня режим. Мне режим нарушать нельзя, как говорил Пончик в Незнайке. Безалкогольное пиво. Самое вкусное пиво в мире. Это безалкогольное пиво, вкусное. Усовершенствованная дегустация. Угу. Срез выглядит неплохо. Кусочек сочный. Угу. Так. Проверим на сочетание с майонезом. Сочетание. Как говорил один мой друг, с майонезом и сапоги можно съесть. А чё? Если гвозди выбрать и хорошенько отварить. Так, огурчик. Где ты сейчас сапоги с гвоздями-то найдешь? Ты чё? У бати. У бати. Все, батя без сапог. А огурчик с майонезом как заходит? Отлично. Да. Так это почти что росол. С картошки только не хватает с морковкой. Ну, в смысле, оливьешка. Да. Я картошку специально не добавлял. Потому что пойду сейчас посплю. Картошка быстрый углевод, да? Да. Безобразие. Сашка в тарелке. Вкусная. Я уговорил Саню на здоровое питание отъесть пару ложек салата. Я молодец. Саня тоже молодец. Здорового питания. Там Давай. внизу листики. А, без листиков тоже отлично. Вот так вот. Раз. Огурчик. Помидорчик. Огурчик. Паприка. Перчик. Шашлычок. Вот теперь Пиво. спать. Скажу тебе, Костян, безалкогольное пиво вкуснее любого кваса. Конечно. Хорошее квас пиво, хорошее. сладкий, блин, я тоже не очень люблю покупной квас. Вот брат у меня делает квас. Не сладкий, вкусный, кисленький. Вот такой с газиками на грибе, который. Вот это квас. Ну, в смысле, не то что вот это квас, остальное не квас. Я имею в виду, что мне нравится такой больше. Ну да, домашний. Такой, знаешь ли, квас, который... Он ведь почему домашний? Он домашний, потому что в магазине, наверное, его только не продашь. Потому что если ты бутылку закупоришь, все, Взорвется. взорваться не взорвется. Но не Ну, то будет, не то. Ну, его надо будет выпить за неделю, иначе он пропадет. Станет горьким там, или кислым наоборот. Ну, лучше сразу с баночки зацедил, выпил, И холодильничек. холодильник. Спасибо, Костян, за шашлык. На здоровье. Отличный.
что, Костяныч, ну что, Костяныч, задрыхнем чутка. Немножечко подготовиться к вечерним действиям, чтобы быть бодрым и веселым. Нет, как в пионерском садике лагеря. Слушай, Костян, классно, классно. У нас режим. Тиринь, А режим... тиринь. Потом посмотришь, как это будет в фильме выглядеть, то, что ты сейчас делаешь. А режим нарушать нельзя. Нельзя. Ой, хорошо в домике, прохладно. Вообще кайф. Все, ложимся на часик. А этот домик сделан без единого гвоздя. То есть на шурупах. Ну, здесь есть 2 гвоздя в этом домике. А? 2 гвоздя программы. Да, один такой импозантный гвоздь. А второй этот, как двери эти раньше оббивали, знаешь, в подъездах. Латунный Ватином, такой. да. С рисуночком. Да, и такой подсморщенный что-то. Смотри, крепление вот этого вот столба. Оно на этой, на шпоне. На шпонке. Шпонка это называется, да? Деревянная. Наверное. Или на шплинте. Шплинт? Ну, может, шплинт, да. Штифт. Штифт. Ось. Клин. Шкворень. Шкворень. Зашкворень. Как ты думаешь, Дим еще там на 2-м этаже уютно или нет? Я думаю, да. У него, видишь, там для пузатых, Костян, там в балке Да, сделано выруб. выруб или выгрыз. А может, пузаны просто это протерли? Не знаю. Пузанами. Там уже маленькое расстояние. Да. И пахнет здесь приятно. Деревом. Да, деревянный дом. Вообще он ничем не покрыт изнутри. Тем не менее. Тебе приятно и прикасаться, и спать здесь. Очень воздух хороший. Да, деревянный дом. А у меня вот белый, каменный. И он нагревается, собака такая. Белокаменный? Белокаменный, да. Почти Кремль. А он нагревается в такую погоду. В жаркую. А вот этот не нагревается. Хорошо, как так? что не мавзолей. Да. Но мавзолей, видишь, коричневый. Нагревается, наверное. Наверное. Но Ленин все равно. Костя Ленин? Ты же Ленин? Да. А я Наташин. Ты Наташин? Да. Ой-ой-ешечки мои. Мы 2 каблука. Ты Ленин каблук, я Наташин каблук. Угу. Прекрасно нам живется. Ой, что ты? Под каблушником. Главное в говно не наступать. Мы с собакой гуляем, в кулечки собираем. Молодцы. Слушайте потом на зиму. Нет, выбрасываем. У нас этого добра навалом. Я смотрю, тут еще стоит комнатная лестница, да? Потому что если у тебя будет простой, он будет комодком падать. Если не понимают, они дергают. Они дергают, я понял. Да. А не хватает инерции, потому что сопротивление веса есть, сопротивление воздуха. Я об этом не думаю. Ты думаешь о том, что чтобы он кинул назад, сюда, тебе надо сюда согнуться. Вот сюда вот, на 2 часа, то он не упадет. Если будешь просто стоять, то он ляжет. Да. Потом ты чувствуешь этот тайминг, прочувствуешь загрузку, и ты прочувствуешь загрузку, когда он потянул, и просто подаешь вот так вот. Ты останавливаешь 11 часов. Да. А есть такая фигня, что чем дальше, чем длиннее ты хочешь заброс сделать. Начинаю, чтобы смотри, так вот был. Он к воде, Да. видишь? И заброс начинается уже здесь. Да. Видишь, у тебя он покрашен. Видишь, голова Да, идет. да. У тебя, видишь, зеленый идет. Да. Дальше ранний. Понял, Цвет. понял. Вот здесь голова. По идее, вот это вот полная загрузка от его этой самой. Если там просто пускаешь и все. Да, попробую. Ну попробуй этот опс шнур, ты поймешь, там намного удобнее. Ага, петля образовалась. Я даже такой длинный не могу. Знаешь, чего тебе надо отказаться? Ну? Должен
кистью не работает, а работает локоть. Ага. Кисть твердо, а у тебя локоть и потом кисть, и ты забрасываешь. Не, меня когда учили, мне сказали так. Представь, что у тебя книжка здесь. И вот так. Тут можно очень просто сделать, это, учиться. Взять резину. Да, дай время вылететь шнуру. Да, вот стоп. Только у тебя, как сказать, ты должен дать ему динамику. Он ушел. Слушай, ну я могу взять твою руку, как бы. У тебя хорошее движение. Да. Так вот, и прочувствовать вес. Так вот. Вот то, что это делаешь, обычно люди неправильно делают. Ты вот так вот поднимаешь его, он загружается, да? Да. И только в этот момент ты забираешь, ускоряешь его, Да, да, скорость да, ему. да, Потому понял. что если ты будешь тут вот делать, Да, получается, ты уже видишь, у него забрал вес у шнура, да, и он не загружается. Да, Это понял. неправильно. Мгм, Поэтому мгм. сейчас ты одной рукой кидаем вот так вот. Если хочешь, я могу тебе, попробовать рукой поделать. Поводить. Руководитель. Поруководить твоей рукой. Да. Ну чувствуешь, да, вот этот вес? Да. Вот, видишь, что лучше уже пошло, видишь? Тебе нужно стоп добавить. Ну да, сейчас получше. Смотри, ты одаренный этот человек. Через 2 минуты уже. Уже на реку можно. Что, Димыч? Давай попробуем еще раз. Ногу вправо поставь. Это вообще не думай об этом. Мгм. У тебя руки сильные, не знаю, с ногой движение поддаться. Мгм, понял. И ты не дергай, а ты, смотри, хоп. Да. Смотри, вот не так вот, Да. не так вот, Да. а вы хоп, хоп. В конце силы идет, видишь? Да, понял. Хоп. Ведешь? Медленно, хоп. Да. Чувствуешь вес? Да, его? да, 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 да. Всё, Сейчас почувствовал. чувствую. Давай, продолжай. Во, огонь, у тебя прямой шнур сзади. Видно, да, на видео, что он прямой? Нет, не видно. Он не падает. Саня, прерви. Он прозрачный. Ну да. Бля, Он не падает, Димыч. он тут реально прямой. Дмитрий, Ну, полная экипировка. Не в полный, не в полный костяк. почти в полный. Вот сейчас будет в полный. Сейчас, жилет. Ага. Это как хирургу перчатки надевает ассистент. Да? Давай. Сейчас протру объектив. У вас с Янчиком болезнь объективных, грязных объективов. Вы не объективные. Вы не объективны. Сейчас. Мне-то это надо? Скажи. Да. Надо, Димыч. Ты же герой фильма. Да, как это тебе не надо? Как Закадровый. Что за кадр? Почему закадровый? Я же тебя сейчас Герой снимаю. Харриус. Я же тебя сейчас снимаю. Ты после того, как ты занырнул с камеры, что-то пошло не то. А, там звук, да? Там, ой-ой-ой. Все, Димыч, вот теперь ты модный парень. Так, Димыч, Осадок. Черпак есть, осадок. садок не надо. Не надо? Все, Дим, ладно. мы сыты. Давайте. Всё, Так, как Димыч. договорились. Смотри, 7:30. Без 15:09, 9. как мы и говорили, встречаемся на форельном повороте. Да. Ну ты знаешь, когда тут дойти. Ты воду взял себе? Я себе взял. Я принесу тебе еще. Дмитрий. 5-литровку. Дмитрий. Все, давай. Все, Давай. давай, Димон. Давай. Кэдом делай. Ты просто спокойненько. Вот так. Приподними. До петлю сделай. Нет, Не, смотри, ты не поднимай шнур. А Смотри, у легко тебя сзади поднимай кусты. ручку. Смотри, А. ты тянешь по воде. Все, понял. Я ж не знаю этих терминов. Да, понял. О, Ну чувствуешь? Ну, вообще кайфозно, Ну, да. реально кайф. Только видишь, у меня гармошка. А потому что ты вниз кидаешь, и она как кисточкой остановить. вперед. Ее надо остановить на 10 Да, часов я пока где-то. не чувствую палку. Смотри. Берешь? Как будто посылаешь туда, видишь? Ага, все, понял. Да, Берешь. Да, и потом опускаешь. да, понял.
Мы ловим на маленьких латвийских реках кумжу, со всех маленьких, кто втекает в реку, в море. И кидаем до 3 грамм эти муки. Херачит, как бы. Это уже свичка, хоп, хоп. Если посмотришь головой туда, как ведет себя петля, ты видишь, хоп, мы дали петлю. Она, по идее, грузится по воде. Хоп, на воде. Приземлилась, ну там будет. А на воде. Все, Костяныч, давай. Ну что, ребята, я часик поспал, немножко отдохнул и с новыми силами, заряженный хорошим настроением и спиннингом, спускаюсь по этой лесной тропиночке вот сюда. Дима ждет меня выше по течению. Мы условились с ним, что встречаемся на вечернем клеве без 15:09. Думаю, что успею до туда дойти. А что-то было вообще, Дим? Не, выходов не было. Здесь какое-то движение было. Я вот там на пеньке сидел. Да. Движение было, но таких явных, как мы привыкли видеть, точно не было. А хариуса не пробовал ловить? Нет, вообще выхода. И на струях не ловил? Я проходил, останавливался, смотрел, нигде ничего. Это хорошо, Димыч. Значит, не, значит, он, может быть, будет короткий отрезок времени, но концентрированно. Фу, ну вот, Диму мы нашли. Стоит, мотает. Или как это у вас там, на хвостовиков. Хотя вряд ли какие-то на хвостовики смотрят. Так что, но выходов нет вообще, Дима говорит. Но все надежды на предсумеречное состояние. Сегодня еще не поймаем. А рано утром я в любом случае пойду. Просто их надо обогнать. Они не сюда пойдут. Вниз пойдут? А. Сегодня или завтра? Сегодня, скорее всего, они уже не пойдут. Они сейчас кушают шашлык. Не знаю, пойдут, не пойдут. Может, пойдут, но, как я понял, он такой, что прям, ну, после заката, короче, когда солнце закатывается. А солнце закатывается через... через 50 минут только солнце закатывается. Видно вообще, что будет? Будет, да. А, вижу, да, вижу. Ждем, короче, ребят, начинаются выходы. Подошли на яму на повороте. Но я пока не буду ловить. Хочу, чтобы Дима на муху поймал. Вот бы сейчас взяла, блин. Круто было. Вот не знаю, блин, так хочется закинуть спиннинг туда, под тот берег. Медленную проводочку на воблер сделать. Ну, подождем. Закат через 7 минут. Как птица поет, офигеть.
Так, ладно, беру спиннинг, начинаю потихоньку, аккуратненько кидать на воблер. Для начала этот, на который днем ловил. Приветики всем. Саня с Димкой на рыбалке. Мы хорошо пообщались с соседями, которые приехали в соседний домик. С Юрием и Алдевинсом из Литвы. Все говорят по-русски. Хорошо. Я хочу приготовить обещанное тосканское рагу. Тосканское рагу делается очень просто. Рагу — это вообще несложное блюдо. Да, это тушенина такая между первым и вторым. Главная составляющая тосканского рагу — это сало. У меня здесь 3 вида. Простое соленое сало, вот это вот. Грудинка холодного копчения и соленая грудинка. Вот. Несколько веточек тимьяна и розмарина. Основной ингредиент — это фасоль. Вот она. Я ее замочил на, получается, почти на 14 часов. Сливал несколько раз воду. Сливаем воду с фасоли, которую замочил еще вчера. Фасоль отдает полисахариды. Это такие вещества, которые заставляют после фасоли людей пукать. Поэтому есть такая пословица, что чечевица с салом дает звук не хуже лоток. Эту фразу придумал мой друг Паха Петрищев. Но по сути она отражает действительность. Потому что эти полисахариды заставляют физиологию вот таким образом работать. А когда вы замачиваете фасоль и сливаете 3-4 раза ее в воду, то эти полисахариды выходят. И фасоль, вот она, становится мягкой. Ну и немножко овощей, как обычно. Лук, чеснок, лук, морковь, сельдерей, сладкий перец. Начнем с соленой грудинки. И немножко сала. Ой, сало хорошее, прям масляное такое. Красота. Не летнее, конечно, сало еда, скорее зимнее. Но в готовке это незаменимая вещь, конечно. Вы знаете, что итальянцы, например, конечно, у них в первую очередь это оливковое масло, а во вторую очередь это свиная щека соленая, гуанчари, которая называется. Они без этой щеки вам карбонару делать не будут. Они скажут, что какая карбонара без свиной щеки? Вы что? О чем вы говорите? И они будут правы. Если вы не любите готовить, то вам поможет алкоголь. За каждый успешно произведенный процесс вы можете наградить себя рюмочкой хорошего виски. Будьте здоровы. Продолжим. А если вы любите готовить, то вы тем более должны себя вознаградить рюмочкой хорошего вина, виски, шампанского, просекко, кремана. Я вот очень люблю, например, португальское сухое вино, вино верде. Летом оно просто замечательное, свежее, легкое. Иногда я даже добавляю его в блюдо. Морковка. В Латвии, кстати, говорят не морковка, имея в виду большое количество моркови, а морковки. И это так мило. Рагу — это всегда домашняя еда, не ресторанная. Но
по вкусу хорошее рагу — это повод вообще для большого застолья. Воскресенье, с утра дедушка с бабушкой идут на рынок, покупают хороший кусок мяса. Покупают какие-то другие ингредиенты. Делают рагу, который готовится 3-4 часа. И тогда к обеду, а может быть даже к вечеру, к ужину, к бабушке с дедушкой приезжают дети, внуки. И большой семьей ужинают. Это же прекрасно. Переложить сюда. Без потери кусочков. Я забыл упомянуть еще об одном очень важном ингредиенте, кроме сала и фасоли. Очень важно, это в тосканском рагу, это хорошее томатное пюре. Если у вас есть домашнее томатное пюре, которое вам сделали ваши дедушка и бабушка, или мама и папа, то, безусловно, это топ. Но, если у вас такого нет, это пассата этого производителя ну на голову выше всего, что я пробовал. Возьмите, попробуйте. Я видел, Димыч. Атаковала. Атаковала. Нет, не Голавль, атаковала, говорю. У Димы на муху только что была атака. Но это не крупная была. Не подсек. Но уже радует, что была, Дима. Воблер мой уже второй заброс. Приходит несолоно хлебавши. Когда-нибудь видели, чтоб спиннингист с нахлыстовиком бок о бок в одном месте обкидывали и не подрались? Будем пробовать разные скорости проводок. Медленные, быстрые. Всякие. Потом поменяем приманку, поставим что-то другое. Я не знаю, ребята. Но такую никогда не ловил. Попробуем. Она плавающая, с маленьким лепесточком. Очень хороший, поверхностный. Он плывет, такой как жучок. Крючочки вот так у него болтаются. И потом начинаешь, он заглубляется. Очень классно. Но чтобы забросить, надо деликатно знать, потому что я не знаю. Весят, но черт его знает. Может быть, каких 1,5 грамма. Ты видел, Димон? Ты видел? Фу, блин, ребята. Вот, поставил. Ну, у меня здесь один крючок снят, а второй оставлен. Прямо вот здесь поставил вот эту вот яркую морковку. И на выходе из ямы, блин. Но она не укололась. Она схватила за блесну. То есть на крючки не попалась. Крючки очень цепкие. Димон, хоть какая-то надежда. О, волна, волна, волна. Ну, давай. Ребята, крупная, конечно, рыба была у меня. Блин. Ну ничего, сейчас уговорим. Надежда есть, да, Дим? А ты ее видел вообще?
Ну какая, блин, рыба коварная. Мы уже тут уходить собирались. Выманил я ее, заставил атаковать. Смотрите-ка, морковка ей нужна. Довольно крупная. Это так без выхода. Не могу подсечь, ребята, блин. Гребаная херня. Зачем я снял этот третий крючок? Ну просто цепляло все время на него. Опять только что. Блин. Тоже не укололась, соответственно. Выловим мы ее или нет? Охренеть просто. Почему, когда камера выключена? Блин, не могу подсечь рыбу. Я офигею. Какая-то фигня, блин, со мной. Старость. И вот чисто уже все. В сумерках. В самых сумерках. 2 раза я ее уговорил. И 2 раза не могу подсечь. Ну лошара, блин, просто. Рыба была крупная, поэтому вот укрупняем размер приманки. Цвет такой же. Яркий. Блин. Глубоко идет, по дну цепляет. Ну, последние забросы делаю. Уже совсем темно, уже камера перестает нормально брать. Эта камера очень светосильная, поэтому вам кажется, что еще светло. На самом деле уже реально темно. Вон у меня даже, видите, рука красная, это лампочка РЭК горит. То есть даже она дает какой-то свет. Полностью темнота уже. Вернемся мы сюда утром. 2 нереализованных поклевки. Либо я совсем лох, либо что-то другое. Вон там уже Дима. Пойдем, короче, в лагерь. Вернемся сюда утром. На рассвете. Не судьба тебе покупаться? Ну что, ты в расстроенных чувствах, Димыч? Да не то, что расстроен. Хотел как-то поймать. Ну, как ты понаобещал. Ну, ты же на видео видел, что было в прошлом году вечером. Я видео Adventures Brothers не смотрю. Ну, правильно. Там одни лохи. Там и Саня лох, Костян. Там еще есть Димон, типа рыбак офигенный, да? Сам ни хера поймать не может. Белое вино – это часть европейской культуры, друзья. Без него европейская культура не европейская культура. Поэтому ваше здоровье. Хорошо. Холодненько. Но не злоупотребляйте. Смотрите, какие шикарные шкварки. Сухарики такие. Они соленые, вкусные. Это очень опасно добавлять кипящий жир в влагу. Поэтому, друзья, это надо делать очень осторожно.
когда добавляешь розмарин и тимьян, соль, лаврушечку, перчик, ну, такой аромат идет сразу по всей поляне. Я думаю, что если ветер донесет до рыбаков этот дух, они такие: «О, пора бы уже домой идти». Когда овощи такие стали вот блестящими, размягчились, но не до конца. Когда мы добавляем фасоль, немножко водички, томатное пюре, закрываем крышкой и варим, ну, часик. Как дела там на реке? Ой, дела такие. Дождались мы на повороте там этих выходов. Ну, точнее, даже выход был один, по большому счету, да, такой, что явно. Она выпрыгнула. А? На хвостовой. Выпрыгнула такая хорошего размера. Вся целиком вся? Да, выпрыгнула. И на нахлост у меня был выход, но не взяла. И потом у Сани вот на воблер было 2 выхода. Чуть-чуть, наверное, протащил, да, вот. Да. Прям почувствовал. Но не засеклась. Но не засеклась на крючок. Перепробовал всякие варианты. Черные, белые воблера. Железом не пробовал никакое. Сработал только вот этот. И 2 раза сработал. Вот такая агрессивная раскраска, видишь? О, прям такой. Да, и, блин, вот протащил буквально совсем немножко, но не засеклась на крючок. Я думаю, что вот в чем проблема, смотри. Хваты, наверное, были дальше крючка и... Ну, тупо не подсек, Костян, ни одну, ни вторую. Мы ждали с Димычем, ждали. Прям сидели и ждали, пока выходы начнутся. Но не было такого, как в прошлый раз, там бабах, бабах, бабах. Буквально там 2 небольших выхода мы сразу начали с Димычем кидать. И когда у Димы был выход, и когда у меня, ну, уже все, надежда. Ну, причем как, у него выход был, потом вообще глухомань у него. Он уже все, свернул палку, ждал, пока я еще, ну, накидаюсь. И у меня вот это вот, он видел тоже эту рыбину. Вот, и он опять начал кидать, знаешь, как бы. Надо идти с утра, Костян, знаешь как, недолов у нас, недолов. Да, недолов. Но у меня тосканская рагу стоит, и, ну, правда, еще минут 45, наверное, надо постоять. Да? Ага. Сильно голодные? Можно шашлыком добиться. Я не голодный, просто я думал, ну, хотя бы в 11:30 спать лечь, чтобы встать в 3 утра. Димыч, слушай, ну а как тебе твой спрей, который утром обзор снимали? Английский. Ну, я могу сказать так, что за все время, за весь день, комары кусали только в лицо, в шею. И в кисти. И в кисти. Сюда 1 раз сел комар, прополз чуть и улетел. Чисто такая же фигня. А у тебя, Костян? А у меня были опрысканы штаны. Да. Но они у тебя все время опрысканы. Но они опрысканы не в тех местах. Ну, ладно. Дима мне обработал штанины спреем. Да. И ну, ни разу не укусили меня. Кусали только вот тоже наверх, где не было обработано. Имеет место быть. Да, слушай, Димыч, отличная спиральки схема. Зажигал вот эти вот, сами знаете какие. Очень их делают неудобно. Могу сделать обзор. Полное фуфло. А могла бы эта спиралька быть вот такая, вверх и под конус, так бы. Да, чтобы сама стояла. Да, самостой. Нет, так есть же там металлический должен быть держатель такой. Спиралей продается сразу в пакете. Что-то 8 или 12 штук. А эта штучка одна. Естественно, ты поставил где-то, куда-то приехал, воткнул, она сгорела, ты уехал и забыл ее.
Все, А. больше у тебя вариантов нет. То есть эту, получается, держалку продают одну, а памяти продают 0. Да. Именно так. Тренажерный тут вообще нет. Ну что там, Костяныч? Слушай, ну фасоль долго варится, зараза. Не, выглядит сам соус шикарный, все вкусно, но фасоль еще не готова. Ну подожди, сейчас попробуем. Тебе интересно мое мнение? Да. Как по мне, прекрасная фасоль. Да? Да. Почему? Потому что альдента. Альдента. Ну и прекрасно. Оно в желудке хорошо поработает. Да? Да, по-любому. Ну, Костяныч, как говорят, на хлостовике презентуй. Презентуй. Да. Презентация сейчас у нас будет. Угу. То есть представь, что я форель, Да. а ты будешь презентовать. О, спасибо. Спасибо, Хасан. Спасибо. Все. Да, понимаю, что все. Ну, что я тебе хочу сказать. Если бы я был форелью, я, по крайней мере, выход бы сделал уже. В этот соус надо обязательно макать булку. Даже Макать? Макать. булку Не макать, булку макать. нужно макать, да? Макать, да. Вот, чего не хватало, Кость, для презентации. Да? Ну ты что-то как-то это... Нет. Торт у тебя какой-то прям. Ты кремом. Вот так. О. Люблю я сметанку, Костян. Вот смотри, улыбается она, смотрит на меня, улыбается. Смотрится, конечно, хорошо. А. Фасоль альдента. Но зато для живота. Чуть подольше держать, она будет кремовая. Да, мне нравится альдента. А вместе мы на хобби, на отдыхе, мы снимаем про рыбалку и про отдых. Нету конкретики. Я не знаю, точно. Мне кажется, что человек не может ожидать, что будет в следующей серии. Скорее всего, будет то же самое. Да? Ну, вы бы могли заинтересовать меня. Мне было интересно, допустим, я недавно, года 3 назад, просто осознал, что, допустим, есть это рыбалка, разные виды рыбалки, это реально субкультура. Ты погружаешь в одну субкультуру, и, допустим, нахлыст это не просто нахлыст рыбалка, не просто удочки и шнуры, да? Да. А реально коммуна, целая людей. Да. И вот едешь, Это как мотоциклист. да, я еду, допустим, в Литву. Вот я ездил в прошлом году на Швинтойд. Прикол такой, был нахлыстовый фестиваль, нахлыстовый. Вот там в лесу поставили сцену, и была живая музыка. Да. Просто офигеть. Я не могу передать, какой кайф был. Мгм. Ночью там играет, там тяжелый рок был, литовский как бы. А утром рыбалка, и ночью опять тяжелый рок, короче. И это была закрытая какая-то коммуна, это было в лесу, ни рекламы, ничего нет. Если ты в этой субкультуре существуешь, ты об этом знаешь. Если тебя нету, для тебя этого мира не существует. Ну да. Я предполагаю, такая же тема есть везде. Я предполагаю, что есть, скорее всего, карпы, атники. Да. Для меня это темный лес, и мне кажется, Да. неинтересно. Там физеристы, для меня это вообще, кажется, неинтересно. Федерасты. Физерасты. Я, скорее всего, ошибаюсь. Для меня спиннинг, кажется, вообще неинтересный. Но я практически уверен, что я ошибаюсь. А это, разные вообще сферы жизни, Рыбалка. по сути, вселенные, а мы о них вообще ничего не знаем. Да. Мне кажется, было бы интересно, допустим, ты ныряешь, допустим, видео, ныряешь в тему спиннинга, бац, все узнал, в тему нахлыста, бац, все узнал, в А тему, есть еще морская рыбалка. тему, я извиняюсь за слова, тенкара, там наверняка тоже они есть, 2 человека, но они есть. Я тебе скажу так, именно над этим мы и думаем, потому что нам интересно Что-то новое. что-то новое и как-то развиваться. Именно поэтому я этот видос снял про голландскую стритфишинговую рыбалку, понимаешь? Потому что Вроде смесь, Костя, смотри. Потому что начинает нам самим замыливаться, понимаешь, то, что популярно. Вон, оба фонаря. Хочется сделать что-нибудь такое, что
выходит за рамки популярного контента. Вот этот видео с голландским стринфишингом, он не зашел, там тысяч, сколько, не знаю, 70 тысяч, может, просмотров. Совершенно другой жанр. Вот, и плюс мы еще сняли видос в Швеции, вот с Димой ездили. Мы там отжили 10 дней, я его монтирую, там видос вообще будет на 4 часа. И там не будет лагеря, казана, то есть мы будем там жить в доме. И нам было интересно разные виды рыбалки. На озере с лодкой. Мы лодку с собой надувную везли, короче. Потом походы по речкам, походы по водопадам. Ну вот реально, по водопадам мы поднимались на высоту. Ну там пипец. Самая высокогорная форель мы поймали 920 метров. 920 метров на высоте. Километров, считаю. Там просто, ну, как бы, дико-дико высоко. Там нету деревьев уже. Все, там, как бы, такая, знаешь. Интересно, вот тема эндемики, да? Значит, ну, прикольная тема. Вот вы поймали там в горах какую-то форель, да? Ну, ее больше никто не может поймать. Ну, фактически. Она же только там водится, правильно? Это эндемик. Она только там водится, да. Вот, а таких эндемиков в Европе очень много, на самом деле. Мраморная форель тоже эндемик. Вот, но мы ловили там ручевую форель. И она в самих водопадах, то есть вот идет водопад. В ваннах таких. И есть там, естественно, водопад выдалбливает за 1000 лет ванны. Пятно там, с 2 таких тарелки, вертушку в 2,5-3 метрах от себя. В принципе, иногда вот так, что как бы ты ее кидаешь, закрываешь катушку и даже не крутя, просто делаешь 30 сантиметров проводки. Она там настолько реактивная, да, потому что у нее времени 0. Хлык, все, есть. На самом деле, когда мы, наверное, чуть-чуть адреналин спал, и мы начали осознавать, ну, куда мы лазили. Мы лазили реально водопады, если ты там оступишься, то ты как полотенце будешь вот так вот. Ну, у тебя шансов задержаться вообще нет. У тебя просто вот, ну, вот так, ты смотришь вот так вот вниз, вот под таким углом. Дай бог, чтобы нам этот кофеечек пить было некогда сегодня на реке. Да, не говори. Это у нас поездка такая. Можно было, в принципе, просто ехать и жрать в лесу. Можно было вообще не ехать. Ну... Ладно, последний раз выберу. Ты можешь, в принципе, удочку не брать, Димыч. Точно можно не брать. Как же все поет и щебечет с утра. Непонятно, откуда появился этот велосипед, этот в лагере у нас. У тебя есть какие-то версии? Да. Медведи приехали. Быстрый ответ. По графику мы уже должны быть. Ну, не там, но у нас осталось минут 10. Пол-4 утра. Птицы поют. Ждем, когда посветлеет немножко. И начнем облавливать. Дима нахлостом, я спиннингом. Димыч, кофеек. Удачно рыбал. Ни одного выхода, Дима. Я говорю, какая-то... Ну, речка тихая, выхода вообще нет. Я не вижу ни одного всплеска. Вообще ни одного. Ни хариуса, ни форели. Слушай, Димыч, ну вот теперь-то мы все сделали. 2 часа всего поспали.
ради этого Не, ну момента. кто-то поспал, а кто-то слушал песни ночного спящего. Костяна? Ну, я не видел сегодня ни один маленький выход Хариуса был Маленький на воде и Хариусов, все. да. Вот такой. Вот, речка абсолютно, блин, обездвижена. Ни Хариус, ни радужная форель. Как не показывают? Показывают фигу. Как бы вроде, можно сказать, зря вставали. А с другой стороны, он маленький, видел? Ну, А с другой стороны, не встали бы, думали, блин, надо было утром идти, была бы раздача. Вот такая бывает, такое бывает утро. Поздно вечером пробовали, рано утром пробовали, днем пробовали. ну, днем это наш конек. Сказать, что что-то сделали не так, явно что-то делали не так, но приманки я, по крайней мере, не ленился менять. Забрасывать я уж умею. Проводки менял неоднократно, разные. Струи, камни, ямы облавливали, все, что только могли. Ладно, пишите в комментариях, какие мы лохи. А мы пойдем еще зайдем Магазин. в одно местечко. И, наверное, пойдем-ка мы, Дима, наверное, поспим. Нам еще ехать в Ригу и собираться лагерь, порядок наводить. Вот такая вот река была в эти выходные. Смотрите, какие цветы красивые. Полный лес цветов. Кстати говоря, скажу я вам так. Подметили мы с Димой, что нифига не летает. Ну, кроме комаров вокруг нас, блин. Все руки съели. Нету никакого вылета, никакого насекомого. Назовем этот сезон на канале «Голодная весна Adventures Brothers», да? Возможно, еще и лето. Надеюсь, что нет. Мне надо пореже с тобой просто ездить, я думаю. Наверное. Ну что, форелисты, пишите комментарии, что Димыч в этот раз не так делал. Все. И что не так делал я. Ладно, вчера по жаре, это понятно. И то вчера по жаре дохлых 2 форелинки и хариусеночек, и то добыты были. Для подстраховки сегодня мы взяли и нахлыст, и спиннинг. Что не нравится? Давление не нравится. Соответственно, даже азарта никакого нету. Вот продолжайте, да? Ну, потому что рыба, ну, как бы создается впечатление, что рыба стоит. Как говорит мой батя, хода нету. А когда хода нету, сетки мы не ставим. Да, Димон? Ой. Что за коричневые кружки у тебя здесь, Константин? Ну, это самое вкусное в мире. Рыба? Да. Самая вкусная в мире рыба, она же колбаса. Полукопченая. Хрусталики глаз тунгусского яйца? Да. Тунгусский еле. Крестьяныч, ты должен был умное лицо делать. Умная? А это какое? Не умное. Не умная.
Александр. Тонкая работа, коллега. Ну что хочется сказать, Константин? Спасибо тебе, друг, за презентацию этого завтрака. Теперь ты будешь такими словами говорить. Смотри. Пусть сей кисломолочный продукт доставит тебе массу удовольствий. А я вкушаю сие блюдо. Буду обдумывать. Блюды. За что? За что мне это? За все грехи твои, Александр. Ну ладно мне, а Димычу за что? У Димыча свои грешки. Да, Нифига же не поймали, ну. Ну ладно, хорошо, лохи мы с тобой, лохи. Но почему мы ими вдруг стали внезапно? Старость приходит медленно, думаешь? Потому что мы начали кидаться туда-сюда. Конечно, на этой речке, наверное, есть своя специфика. Все-таки мы ее не знаем, эту речку. Она слишком не похожа на все форельные речки, на которых мы ловили до этого. Дима, ты решил все-таки последний шанс использовать. Пока еще не начали собираться, думаю, потрачу часик и все-таки испытаю судьбу. А вдруг это тот момент, когда 1-0, скажу я, этой реке, а не река. Да. 1-0 мне. Ничего не буду говорить тебе. Ну говори. Ты когда говоришь, наверное, не клюет. Да. Если вы хотите посмотреть, какая здесь обитает рыба в этих местах, то лучше нажмите вот этот наш фильм. Ставьте лайк Костяну заготовку. Спасибо, хорошего настроения, пока! И мне дизлайк за рыбалку. Всем пока. Чао.